Окей. Ну, мы будем молиться. Аминь. Аминь. И будем начинать наше собрание. Иисус на троне, Иисус Господь, и Он среди нас. Аминь. Давайте встанем все вместе. Но я рад, что все-таки мы пришли. Мы собрались, никто не побежал снега, никто не побежал холода, мы здесь. И я верю, что мы будем благословены Господом. Аминь. Потому что ничего не проходит напрасно с Господом. Ничего так просто, знаете, можно говорить, я пошел там, ну, опять собрание, ничего, или опять молитва, ну, ничего. Такого не бывает. Все, что мы делаем с Богом, все. Библия говорит, что есть памятная книга, которая пишется. Вот, возможно, мы не знаем. Библия говорит, что есть памятная книга, которая пишется. И тому доказательство в мире физическом есть образ, как бы образ. Помните, когда ситуация с Аманом, Сфир, Аман, когда он все, написано, что царь встал. Аман, по-русски Аман. Аман написано, да. Аман, конечно. Вот. Поэтому он спал, сон у него пропал. И он говорит, я возьму эту книгу, события, которые происходили. То есть есть какая-то книга. И царь, сон пропал, он взял книгу, он открыл. Аман, возможно, думал, что я сделал доброе дело, об этом забыли, ну ничего страшного. Он открыл. В каком-то году, когда-то один человек так сделал. Что ему сделали очень хорошее? Вы понимаете, то есть памятная книга, поэтому все, что ты не делаешь, всегда старайся делать добро. Есть памятная книга у Бога. Аминь. Аминь. Возможно, еще, моя молитва не услышана, поверь. Будет день, когда ангел эту книгу придет к Господу. Господь, вот эта книга, это о нем. И Бог откроет. О! Это же... Не, прямо сейчас я возмещаю все ущербы, которые у него были. Я сейчас возмещаю. Бог может это делать. За один день Бог может все перевернуть в жизнь человека. За один день. Это реально. Аминь. Поэтому никогда не падай духом. Всегда старайся делать добро. Эти собрания, эти молитвы, они не напрасные. Они никогда не напрасные. Бог учитывает их. Аминь. Давайте просто просим руки к небесам, будем молиться. Аллилуйя, Господь Бог. Аллилуйя, Господь Иисус. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господи, мы благодарим Тебя. Снова, Господь Бог, народ Твой Божий, мы собраны здесь. Снова, Господь Бог, мы собраны здесь, в доме Твоем, Господь. Мы собраны, Господь Бог, в доме Твоем, Господь, в доме молитвы. Мы собраны, Господь Божий, в доме Твоем, для того, Господь, чтобы услышать Твое Слово. Да, Господь Бог, мы снова собрались. Как обычно мы собрались. Но, Господь Бог, Ты приходишь не как обычно. Ибо Ты всегда творишь все новое. И я верю, Господь, что сегодня Ты имеешь что-то новое для Твоей церкви. Ты имеешь, Господи Боже, что-то новое для Твоего народа. Ты имеешь, Господь, что-то новое для детей Твоих, для каждого из нас. Ты имеешь Слово. Слово, Господь Бог, для нас. Я молюсь и я прошу Тебя. Я молюсь и я прошу Тебя, Господь, чтобы Ты благословил это Слово. Я молюсь и я прошу, Господь, чтобы Ты сделал так, чтобы это Слово вошло в наши сердца. Чтобы это Слово Божье принесло плод в нашу жизнь, в нашей церкви. Господь и Бог, мы открыты пред Тобой. Мы открыты для принятия Слова. Мы открыты и в ожидании Твоего Слова. Ибо Твое Слово живо и действенно. Ибо Твое Слово не возвращается к Тебе тщетным. Ибо Твое Слово имеет силу в себе. Ибо Твое Слово это подобно молоту Божий, который разбивает всякую скалу. Твое Слово, Господь, это хлеб, в который каждый из нас нуждается. Господи Боже, и сегодня Твое Слово
среди нас будет звучать. Благодарим Тебя, Господь. Благослови нас. Наполни нас, Святой Дух. Наполни нас, Дух Святой. Наполни нас, Дух Святой. Благодарим и славим Тебя. Аллилуйя. Во имя Иисуса Христа. Амин. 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 Послушайте, на самом деле нужно иметь ожидание. Имей ожидание. Имей ожидание. Имей ожидание. Бог будет говорить в твое сердце, в твою жизнь, в твою судьбу. Бог будет говорить в церкви. Просто будь открыт. И ты можешь готовить свое сердце через прославление и поклонение. Мы можем готовить себя, мы можем подготовить свое сердце, как чтобы мы были добрые почвы, именно когда прославление идет. Просто мы готовим свои сердца, чтобы когда слово будет звучит, мы могли быть уже настроенными принять это слово. Я верю так, что Слово Божье не бывает напрасным. Всегда оно совершает что-то в нашей жизни. Возможно, это будет настолько маленькое, но оно все равно что должно совершить в твое сердце и в мое сердце. Я также верю. Это я так верю, что человек, христианин, не может быть на собрании церкви, где проповедуется живое слово, и уйти, так и ничего не получив для себя. Потому что я убежден, что Бог учитывает, кто на этом собрании. Бог знает, кто в зале сидит. Иногда проповедник, он готовит тему. Даже некоторые места Писания даже, он когда проповедует, Бог учитывает, что ты здесь. Даже иногда же проповедь поворачивается в какую-то другую сторону. И ты сам даже проповедуешь, ты не понимаешь, почему. И ты проповедуешь, идешь в другую сторону. Ты в проповеди желаешь слово вернуть. То есть люди не чувствуют это. Ты желаешь вернуть какую-то, как ты подготовил в твою русло. Ты пытаешь, а идешь не туда. Ты пытаешь вернуть. Потому что Бог знает, кто в зале. И Бог знает, что кому-то слово нужно обязательно. Поэтому иметь такой настрой, что Бог будет говорить ко мне. Аминь. И мы сейчас будем прославлять нашего Господа. Аллилуйя. Аллилуйя. Слава Тебе, Господь. Слава Тебе, Господь. Ты благ. Ты благ, Господь. Ты благ. Аллилуйя. Иисус, Иисус. Иисус. Иисус, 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 мы призываем Тебя на это место. Ты нужен нам, Бог. Иисус, Ты нужен нам. Драгоценный Дух Святой, просто касайся нас сейчас. Пусть это будет особенное посещение. Пусть это будет особенное Твое присутствие. Мы нуждаемся, мы собрались здесь ради Тебя, Бог. Мы собрались здесь ради Тебя. Просто прими нашу хвалу. Наполни нас, измени, Господь. Не дай нам уйти отсюда такими, какими мы пришли. Мы нуждаемся в Твоем прикосновении, в Твоем изменении, в Твоем обновлении, Бог. Жизнь моя, Христос, ценность и награда. Все, что в мире есть сейчас, не насытит никогда. Во время бурь поет душа, навек живу, в свободе я. Иисус, что нужно мне, Иисус, что нужно мне, все, что нужно мне в Тебе, Бог, все найду в Тебе, все
что нужно мне в Тебе, Бог, все найду в Тебе. Господь, мы прославляем Тебя, Иисус. Мы все найдем в Тебе, Иисус. Это все, что нужно каждому из нас. Слава Тебе, Господь. Мое решение жить с Иисусом, и больше нет пути назад. Мое решение жить с Иисусом, и больше нет пути назад. Крест предо мною, мир за спиною, и больше нет пути назад. Крест предо мною, мир за спиною, и больше нет пути назад. Иисус, что нужно мне? Иисус, что нужно мне? Все, что нужно мне в Тебе, Бог, все найду в Тебе. Иисус, что нужно мне? Иисус, что нужно мне? Все, что нужно мне в Тебе, Бог, все найду в Тебе. Аллилуйя, слава Тебе, Господь. Аллилуйя, слава Тебе, Господь. Слава, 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 слава Тебе, Господь. Господь, дай нам все, что нужно находить в Тебе. Приближаться к престолу благодати Твоей. Прикасаться к Тебе. Прибегать к Тебе. Наполняться от Тебя, Бог. Наполняться от Тебя. Господи, наполняться от Тебя. Преображаться, Бог. Преображаться, Отец. Касайся нас, касайся нас. Мы прославляем Твое святое имя, Бог. Слава Тебе, хвала. Хвала Тебе, Бог. Хвала Тебе. Пусть в этой хвале склонятся наши сердца пред Тобой, Отец. Пусть наши сердца склонятся. Пусть идет, Господь, всякая суета. Всякая суета. Господь, мы хотим просто пребывать в Твоем присутствии. Мы хотим прикоснуться к Тебе. Господи, не дай нам просто уйти, не прикоснувшись к Тебе сегодня, Дух Святой. Как Яков когда-то сказал Тебе, что я не отпущу, пока Ты не благословишь. Боже, так же сама мы просто не уйдем сегодня с этого места, пока Ты не благословишь и не посетишь свой народ сейчас на этом месте. Мы не уйдем, Господь, с этого места, пока Ты не наполнишь наши сердца. Мы не уйдем, мой Бог, потому что мы жаждем Тебя. Мы жаждем Тебя. Мы жаждем Тебя. Мы жаждем Твоего присутствия. Мы жаждем, Господь. Аллилуйя. Аллилуйя! Мы ожидаем, Бог, мы ожидаем, Бог, мы ожидаем, Бог, Твоего Слова, мы ожидаем Твоего прикосновения, мы ожидаем Твоего посещения, Отец. Хвале перед Тобой склоняются сердца и небеса с землей.
вознесу Творца. Наш милостивый Бог, Ты верный и благой, Ты тот, кто пролил кровь, явил свою любовь. Восседай на троне славы, и вовеки будь прославлен. Ты достоин, святый Бог. Преклоня свои колени, сотни тысяч поколений пред Тобою, святый Бог. Восседай, восседай на троне славы, и вовеки будь прославлен. Ты достоин, святый Бог. Преклонят свои колени, сотни тысяч поколений пред Тобою, святый Бог. В Тебе вся жизнь, Господь, ведь Ты один любовь нам вечность даровал. Иисус, Тебе хвала, Иисус, Тебе хвала. Восседай на троне славы, и вовеки будь прославлен. Ты достоин, святый Бог. Преклоня свои колени, сотни тысяч поколений пред Тобою, святый Бог. Восседай на троне славы, и вовеки будь прославлен. Ты достоин, святый Бог. Преклоня свои колени, сотни тысяч поколений пред Тобою, святый Бог. Будь прославлен, святый Бог. Будь прославлен, святый Бог. Будь прославлен, святый Бог. Будь прославлен, святый Бог. Восседай на троне славы, и вовеки будь прославлен. Ты достоин, святый Бог. Преклонят свои колени, сотни тысяч поколений пред Тобою, святый Бог. Восседай на троне славы, и вовеки будь прославлен. Ты достоин, святый Бог. Преклонят свои колени, сотни тысяч поколений пред Тобою, святый Бог. Аллилуйя, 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 Господь, мы благодарим Тебя. Alléluia, Seigneur, nous te remercions. Ты здесь среди нас, Духом Святым. Au travers de ton Esprit Saint. Ты здесь, Господь, и мы преклоняемся пред Тобою. Tu es ici, Seigneur.
Nous t'adorons. Господь Бог, спасибо Тебе. Seigneur, merci. Мы преклоняем свои колени пред Тобою, Nous fléchissons nos genoux devant toi ибо Ты Бог. parce que tu es Dieu. Мы почитаем Твое присутствие. Nous honorons ta présence parmi nous. Мы почитаем Тебя на этом месте. Nous t'honorons dans cet endroit. Мы говорим Nous Иисус, disons Jésus, Иисус, Jésus, Иисус. Jésus. Мы любим Тебя. Nous t'aimons. Мы любим Тебя, драгоценный Nous Иисус. t'aimons, cher Esprit Saint. Ты самое ценное, которое у нас есть. Tu es ce qui est de plus cher que nous avions. Иисус Христос, Jésus-Christ, Сын Бога Живого. le Fils de Dieu vivant. Спасибо, что Ты здесь. Merci parce que tu es parmi nous. Спасибо, что Ты наполняешь наши сердца. Merci parce que tu remplis nos cœurs. Спасибо за присутствие Духа Твоего Святого. Merci pour la présence de ton Esprit Saint parmi nous. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Мы ожидаем от Тебя. Nous attendons de ta part. Мы ожидаем, Господь, от Твоего служителя. Nous attendons de la part de ton serviteur То, что Ты будешь вкладывать в его сердце. ce que tu vas mettre dans son cœur, То, что Ты будешь вкладывать, Боже, в его уста. ce que tu vas mettre dans sa bouche, Чтобы он мог стать проводником Твоей воли для нас сегодня. qui puisse être le canal pour ta volonté pour nous aujourd'hui. О, мы благодарим Тебя. Oh, nous te remercions. Мы жаждем Тебя. Et nous avons soif de Пусть toi. исполнится именно Твоя воля сегодня на этом месте. Que ta volonté s'accomplit dans cet endroit. Не воля человека, Господи Боже. Pas la volonté d'une personne, Не желание человека, Господь. pas le désir d'une personne, Но Твоя воля, mais Иисус. ta volonté, Jésus. Твоя воля, Господь. Ta volonté, Твоя Seigneur. воля, Царь царей. Par volonté, le ciel. Мы roi des rois. благодарим Тебя, Nous Господь. te remercions, Seigneur. Мы благодарим Тебя Nous te remercions за Слово Твое. pour ta parole, За Слово Твое. pour ta parole, За Слово Твое, pour ta parole которое живо и действенно. qui est vivante et efficace. О, мы благодарим Тебя. Oh, nous te remercions. Говори в наши сердца. Parle dans nos cœurs. Говори в наши сердца. Parle dans nos cœurs. В глубине наших сердец говори, Господь. Profondeur de notre cœur. Боже, произведи эту работу внутри нас. Seigneur, effectue ce travail à l'intérieur de nous. Пусть придет освобождение внутри нас. Que la liberté vienne à l'intérieur de nous. Пусть придет освобождение внутри нас. Que la liberté à l'intérieur Пусть de nous. придет победа внутри Et нас. que la victoire vienne à l'intérieur И de nous. пусть мир Божий Et que la paix de Dieu, устанавливается qu'elle puisse prendre place везде, в нашем теле, в наших сердцах. partout dans notre corps et dans nos cœurs. Благодарим Тебя, Господь. Nous te remercions. Мы Seigneur. благословим Твоего служителя. Bénissons tes serviteurs. Дух Святой, Esprit Saint, плени его fais à ce qu'ils puissent parler de ta part в послушании Твоего Духу. et qu'ils puissent être à l'accomplissement et à l'écoute de ton esprit. Дух Святой, Esprit Saint, используй его, utilise-le. чтобы передать Твою истину. Je peux transmettre ta vérité. Благодарим. Nous te remercions. Во имя Иисуса Au nom Христа. de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Слава Богу. Слава Gloire à Богу. Dieu. Бог верен. Le Seigneur est И fidèle Он благ. et il Аминь. est bon. Спасибо, прославление. Пусть Бог вас благословит. Дайте Богу большое слава за прославление, пожалуйста. Acclamons pour le Seigneur, s'il vous plaît. Спасибо большое, прославление. Сила. Слава Богу. Gloire à Dieu. И рад вас еще раз приветствовать на этом месте. Je suis très content de vous saluer une fois de plus dans cet endroit. И всегда, как Библия говорит, что как глоток воды в пустыне, как новости, которые приходят из далекой страны. Comme la Bible déclare, comme une goutte d'eau dans le désert, c'est comme une nouvelle qui vient de l'étranger. Amen. Amen. И я уверен, что Бог сегодня имеет слово для тебя, но я убежден больше, что Бог имеет слово для меня. Je suis rassuré que le Seigneur a une parole pour moi aujourd'hui et il y a une parole pour toi également. Amen. Amen. Поэтому мы будем просто открыты, Voilà pourquoi nous serons ouverts. потому что у нас есть прекрасный гость. Parce que nous avons un invité merveilleux. И
Он и старший брат в служении для меня. Et ça sont des grands frères dans le ministère. Это как духовные отцы для меня в служении, на C'est самом comme деле. un père spirituel pour moi dans le ministère. Люди, которые давно в служении, Les gens qui sont depuis longtemps dans le которые ministère, проявили себя, qui ont déjà fait leurs preuves, которые имеют другие церкви. qui ont d'autres églises. Поэтому, знаете, для нас честь, Voilà pourquoi что pour nous, c'est un honneur. вот, как наша такая маленькая церковь, но мы принимаем таких людей среди Comme нас. notre église, elle est petite, nous recevons ce genre de personnes dans notre église. Это мы получаем помазание, Et nous recevons l'onction de cette façon. потому что мы готовимся к чему-то большему. Parce que nous nous préparons pour quelque chose de plus grand. Аминь. Amen. И я еще раз говорю, пастор, большое спасибо Je vais encore dire, pasteur, un grand merci за то, что вы согласились служить у нас сегодня. du fait que vous avez accepté de venir nous servir. Это пастор Руфен Сонзо из Конго. C'est le pasteur Rufin Sonzo du Congo. Он у нас уже был 2 раза уже, это 3-й раз. Il était déjà chez nous 2 fois, ça c'est la 3e fois. И мы всегда были благословены. Et nous avons été toujours bénis. Поэтому мы еще раз вас приветствуем. Добро пожаловать у нас в нашей церкви. Voilà pourquoi nous vous saluons encore et nous vous disons la bienvenue dans notre église. И чтобы я сегодня начал кушать ваши секунды, я вас сразу приглашаю послужить и передать то, что в вашем сердце есть по отношению к нам, по нашей церкви, особенно по отношению ко мне. Et pour ne pas prendre votre temps, je vais vous inviter à venir à nous servir, de partager la parole que vous avez dans votre cœur pour l'église, pour chacun d'entre nous, surtout pour moi. Amen. Amen. Gloire à Dieu, que Dieu vous bénisse. Slava Bogu da blagoslov vas Gospod. Je suis toujours dans la joie, mes bien-aimés, de me retrouver au milieu de vous. Ja всегда в радость находиться среди вас. Chaque fois que je partage la parole ici, je me sens à l'aise. Каждый раз, когда у меня есть возможность поделиться слово, я чувствую себя Je хорошо. me sens comme chez moi. Я чувствую себя как дома. Parce que la personne qui m'introduit ici Потому что человек, который мне est un представил, homme de bon cœur. это человек хорошего сердца. Et je bénis l'Éternel parce que si lui, il a un bon cœur, donc ça veut dire que vous êtes aussi la même chose. Я благодарю Господь за то, что если у него хорошее сердце, это означает, что у вас тоже хорошее сердце. Amen. Amen. Vous savez, chaque fois que je suis dans cet endroit, Вы знаете, каждый раз, когда я нахожусь здесь, je ne comprends pas, Dieu, depuis que j'arrive ici, me convainc de vous parler sur les épreuves. каждый раз, когда я прихожу здесь, Бог меня убеждает поделиться с вами об испытании. Depuis 2 fois que je prêche ici, chaque fois quand j'arrive, Dieu me convainc et me demande de parler sur les épreuves. Каждый раз, уже 2 раза, когда я прихожу на это место, Бог всегда меня побуждает говорить вам об испытании. J'avais prévu depuis Bruxelles un enseignement sur la prière, mais quand j'arrive ici, Dieu me dit, laisse, tu prêches sur les épreuves. И когда я был в Брюсселе, у меня была запланирована тема по поводу молитвы. Когда я приехал сюда, Бог мне убедил, чтобы я мог поделиться с вами слово об испытании. Nous allons donc partager avec vous sur les bonnes attitudes dans les temps de crise. И я буду делиться с вами, как надо вести себя, когда ты находишься в тяжелый момент, когда у тебя испытание. Ces bonnes attitudes, ce sont les attitudes que nous devons avoir lorsque nous traversons des épreuves. Эти хорошие aptitudes – это те, как мы должны себя вести, когда мы проходим через трудности. Je suis convaincu que Dieu va toucher le cœur de quelqu'un aujourd'hui. Я убежден, что Господь коснется сердца один человек здесь. Je ne ferai plus la prière, je crois la prière de l'homme de Dieu. И я уже не буду молиться, я верю в молитву мужа Божия. Je crois son onction en ces lieux. И я верю в его помазание на этом Et je месте. rentre directement dans cette onction pour vous servir la bonne nouvelle. Я сразу войду в это помазание, чтобы вам поделить слово с вами. Nous allons lire avec vous dans 1 Samuel 30, verset 1 jusqu'au verset 8. Мы будем с вами читать Первое Царство, 1 Samuel 30, verset 1 jusqu'à 8. Tu peux lire. В 3-й день после того, как Давид и люди его пошли в Сикилак, амалекитяне напали с юга на Сикилак и взяли Сикилак и сожгли его огнем. А женщин и всех бывших в нем от малого до большого не умертвили, но увели в плен и ушли своим путем. И пришел Давид и люди его к городу, и вот он сожжен огнем, а жены их и сыновья их и дочери их взяты в плен.
И поднял Давид и народ, бывший с ним, вопль, и плакали, доколе не стало в них силы плакать. Взяты были в плен и обе жены Давида, Ахинаама, израильтянка, и Авигея, бывшая жена Навала, кармелитянка. Давид сильно был смущен, так как народ хотел побить его камнями, ибо скорбел душою весь народ, каждый о сыновьях своих и дочерях своих. Но Давид укрепился надеждою на Господа, Бога своего. И сказал Давид Авиафару, священнику, сыну Ахимелехову: «Принеси мне эфод». И принес Авиафар эфод к Давиду. И вопросил Давид Господа, говоря: «Преследовать ли мне это полчище, и догоню ли я их?» И сказано ему: «Преследуй, догонишь и отнимешь». Аминь. Amen. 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 Chers bien-aimés, avant donc de rentrer dans notre message, Перед зайти в наше место сегодня, pour commencer d'abord à expliquer ce passage de 1 Samuel 30, чтобы начинать объяснить это место Писания, где написано 1 Царство 30 глава. laissez-moi d'abord vous dire ceci. Позволь мне сначала вам Vous сказать. allez certainement vous poser des questions. Pourquoi nous devons parler sur les épreuves? Вы, наверное, себе задаете вопрос, почему мы должны говорить об испытании. C'est pour vous préparer à ce que vous devez croiser dans votre parcours avec Christ. Это чтобы вам подготовить то, что вы будете встречаться в вашем хождении с Христом. J'aime souvent dire que l'épreuve est une chose désagréable, mais qui produit des choses agréables. Я люблю сказать, что испытание это не то, что хорошего, но результат, который оно дает, это хорошая вещь. Écoutez, chers bien-aimés, Послушайте, возлюбленные, une femme porte la grossesse pendant 9 mois. женщина, которая беременна, носит ребенок в течение 9 месяцев. Et la grossesse te rend mal à l'aise. И когда она беременна, у нее она чувствует себя некомфортно. Tu as les crachats aujourd'hui, tu as les vomissements demain. Тебе хочется рвать, тошнить тебе. Mais si tu as besoin de ton bébé, Но если тебе нужно твоего ребенка, tu dois supporter ces temps d'épreuve pour accoucher. ты должен пройти через этого, чтобы давать ребенку жизнь. Celui qui désire la délivrance va кто- perdre son bébé. Кто хочет получить освобождение от этих тошнота, она потеряет ребенок. Les hommes de vision doivent désirer ces moments d'épreuve. Люди, которые имеют видение, должны желать это время испытания. Celui qui traverse des moments d'épreuve a un programme avec Dieu. Человек, который проходит через эти времена испытания, у него есть программа с Богом. Quand vous allez dans Éphésiens 6, Когда вы идете в Ефеса 6 глава, Dieu dit revêtez-vous de toutes les armes de Dieu Господь говорит, облегтись во все оружие Божие, afin de résister dans les mauvais jours. чтобы вы могли устоять в тяжелое время. La Bible ne dit pas afin d'éviter. Библия не говорит, чтобы вы не прошли через эти трудные времена. Mais pourtant, ce sont des armes de Dieu. Но это, на самом деле, это Божье оружие. Mais Dieu ne me donne pas les armes pour éviter les épreuves, mais pour résister. Бог не дает тебе оружие, чтобы ты не прошел мимо испытаний, но чтобы ты мог устоять, когда придет испытание. L'Éternel ne t'a jamais dit Бог тебе никогда не сказал, qu'il va t'épargner, qu'il va te faire éviter le malheur. что у тебя никогда не будет беда. Mais il a dit le malheur atteint le juste, mais Dieu l'en délivre toujours. Он сказал, что беда придет toujours к праведнику, но Бог его поможет. Il n'a jamais dit je te ferai éviter les eaux, Он никогда не сказал, что ты не пройдете через воду. mais tu passeras par les eaux, mais les eaux ne te submergeront jamais. Он сказал, ты пройдешь через воду, оно тебя не потопит. L'Éternel ne t'a jamais dit Бог тебе никогда не сказал, dans ton parcours je te ferai éviter le feu, в твое хождение ты не пройдешь через огонь. mais tu passeras par le feu, mais le feu ne te consumera jamais. Ты пройдешь через огонь, но огонь тебя не опалит. L'Éternel ne t'a jamais dit Бог никогда тебе не сказал, je te ferai éviter les guerres, я тебя сделал, что у тебя никогда не будет войны. mais il a dit ils te feront la guerre, Он сказал, что они будут mais воевать ils ne против te тебя, vaincront jamais. они никогда не победят тебя. Est-ce que quelqu'un me comprend? Кто-то меня понимает. Ce n'est pas parce que tu es enfant de Dieu Это не потому, что ты ребенок Бога, qu'il te ferait éviter le malheur. что он так сделал, что у тебя никогда Mais не le будет беды. malheur atteint souvent le juste, Но беда всегда достигает праведник. mais Dieu l'en délivre toujours. Бог всегда его оттуда убирает. Est-ce que quelqu'un est avec moi? Кто-то со мной? Cher bien-aimé, Возлюбленный. l'épreuve, tu le croiseras toujours dans ton parcours avec Dieu.
Испытаний его будет всегда встречаться в твоей хождении с Богом. Mais ce qui compte dans toutes choses, c'est la fin. Самое важное – это конец. Alléluia. Alléluia. Ce qui compte, j'insiste à quelqu'un, dans la vie de quelqu'un, c'est la fin. Я еще повторяю. Самое важное – это что будет в конце. Alors, quelles sont maintenant les bonnes attitudes en temps d'épreuve, en temps de crise? Как мы должны себя вести во время испытаний или во время кризиса. Ici, chers bien-aimés, nous sommes en train de parler de cet homme de David. Здесь мы говорим о этого человека, который называется Давидом. Dans ce passage, il avait fui loin de Saoul. В этом месте Писания он далеко убежал от Саула. Parce que lorsque Dieu a commencé à l'élever, Saoul n'a pas supporté son élévation. И когда Бог начал его поднимать, Саула не захотел это увидеть. Saoul cherchait à le tuer. Он хотел его убить. Alors il est allé loin. И он убежал от него. Et avec lui, il y avait les hommes, des vaillants hommes. И с собой он взял люди, которые были с ним. Il y avait sa famille Была его семья. et la famille des hommes qui l'accompagnaient. И семья людей, которые его сопровождали. Nous pouvons dire que David était bien entouré. Мы можем сказать, что вокруг Давида были очень хорошие люди. Et il est allé s'établir dans une ville qu'on appelle Tiglag. Он пошел в город, который называется Тигла, он там построил себе, там они жили. C'était là, Tiglag. Они там были в Тиглах. David se croyait épargné des épreuves. Давид думал, что никогда не будет испытаний. Et c'est comme ça les enfants de Dieu qui sont venus s'établir en Jésus, ils croient qu'ils sont épargnés des épreuves. Таким же образом, дети Божьи, которые пришли в Иисуса Христа, они тоже думают, что они беда не достигнет их. Ils pensent qu'ils ont déjà évité Saoul, ils ont évité l'ennemi. Они думают, что таким же образом они уже Саула не достигнет им, и испытание не придет. Ils se disent que nous sommes épargnés. Они говорят, что у нас никогда не Et будет плохо. quand il est venu s'établir à Tiglag, И когда он пришел, чтобы жить в Тигла, ici la Bible révèle, Библия здесь нам il показывает, était parti un jour dans les balades avec ses hommes. что однажды он пошел гулять со своими людьми, Ils sont allés faire un tour quelque part. они пошли куда-то там погулять. Et à leur retour, ils sont venus constater И когда они вернулись, они увидели, que pendant leurs absences, что пока их не было, les Amalécites avaient tout consumé. амаласиты пришли, они все взяли. Ils ont consumé toute la ville. Они все взяли и пожгли. Et ils ont emporté les femmes de ses collaborateurs, Они забрали les жены, enfants, дети, tous les biens. все то, что имущество у Tout них ce было. qui était précieux était emporté. Все то, что было для них как имущество, они все Et забрали. la Bible révèle И Библия нам показывает, que David et ses hommes, что Давид и свои люди, ils ont commencé à pleurer. они начали плакать. Ils ont versé les larmes Они плакали. jusqu'à ce qu'ils n'avaient plus de force de pleurer. Они такие плакали, что до того, что у них не было силы плакать. Ils étaient tous fatigués. Они уставшие были. Ils ont pleuré avec pas de solution. Они плакали, не были Et решения. au verset 6, la Bible révèle В 6 стихе тут que написано, les hommes qui étaient avec lui, что люди, которые были с ils ним, parlaient maintenant de le lapider. они говорят о том, что надо его покидать камнем. Parce que les Amalécites avaient emporté leurs enfants et leurs femmes. Потому что амалиситы взяли их жены и их детей. Ils ont commencé à dire, nous allons te tuer, nous allons te lapider. Они начали говорить, что мы тебя убьем, мы покидаем тебе камень. Certainement, ils se disaient, c'est à cause de ta vision de devenir roi Они наверное говорили, что из-за твоего видения, que nous sommes en train de souffrir. что мы так страдаем. Et David était resté seul. И Давид остался один. La vision de Dieu était là. Видение, которое Бог ему дал, было с David, ним. homme selon le cœur de Dieu. Давид, человек, мужа по сердцу Божьему. Il avait certainement beaucoup de promesses avec Dieu. У него было много обещаний с Богом. Mais là, David en train de verser les larmes. И тут Давид плачет. Vous savez, chers bien-aimés, la vie est une bataille. Вы знаете, жизнь это борьба. Que vous le voulez ou non, la vie est une bataille. Хотите вы или нет, жизнь это борьба. Et ce n'est pas toujours le plus intelligent qui finit par gouverner. Это не тот, который самый умный, который начинает царствовать. Ce n'est pas toujours la plus belle qui finit par être mariée. Это не самая красивая женщина, которая выходит замуж. Chers bien-aimés, la vie est bizarre. Возлюбленный, жизнь вы не можете понять. Il y a des moments où on se pose des questions. Est-ce que Dieu me voit dans tout ce que je suis en train de faire pour lui? Иногда мы задаем вопрос, Бог видит ли я за то, что я делаю для Него? Il y a des moments où on a tout abandonné pour Dieu, mais on se pose des questions. Est-ce que Dieu me voit?
inogda mwe astavi visoto shomu dojemet для Бога, но мы задаем вопрос, видите ли он меня? Est-ce que vous savez que pendant que nous sommes là, Вы знаете, пока что мы находимся здесь, il y a des gens qui prient tous les jours. есть люди, которые молятся каждый день. Ils prient parce qu'ils veulent rentrer dans le mariage. Они молятся, потому что они хотят выходить или войти в семью. Mais il y en a d'autres qui sont dehors, qui prient et qui sont déjà à l'intérieur, ils prient, ils veulent sortir. И другие, которые находятся в семье, которые имеют жена или мужа, они хотят выйти с этих отношений. La vie est bizarre. Жизнь это такое непонятно. La vie a des surprises désagréables. Жизнь имеет такие сюрпризы, которые мы не ожидаем. Je dis souvent, Я часто говорю, dans la conduite, когда мы водим, il y a des panneaux de signalisation есть знаки предупреждения, qui peuvent nous indiquer, attention, il y a danger parce qu'il y a feu rouge. которые можно нам сказать, осторожно, там опасно. Il faut s'arrêter, il faut attendre. Надо остановиться, надо ждать. Et ça te rend prudent. И таким образом становишься внимательным. Mais dans le parcours avec Dieu, Но схожим с Богом, j'ai vu des hommes qui sont allés au lit riches, я видел люди, которые пошли спать, они были богаты. mais qui se sont réveillés pauvres. Когда они проснулись, Ils ont tout perdu en un seul jour. они все потеряли за один день. J'ai vu des femmes Я видел женщину, bien-aimées qui Возлюбленные. sont allées en voyage они куда-то поехали в путешествие avec toute leur famille, со всей их семьями. mais elles sont revenues seules. Они возвращались, они были одни. Cette femme a tout perdu. Эта женщина все Et elle потеряла. a perdu aussi les membres de son corps. Она потеряла тоже часть его тела. La vie est remplie de surprises désagréables. В жизни есть такие неожиданно неприятные сюрпризы. J'aimerais bien aimer écouter ceci. Возлюбленные, послушай, Depuis le premier coup d'État orchestré par le diable, с первого переворот, который дьявол сделал contre notre Dieu, против нашего Бога, il a été précipité sur cette terre. его было выкинут тут на землю. Et écoutez, il a pour mission aujourd'hui d'assombrir la vie des gens qui ont l'étoile de Dieu, qui ont la vision de Dieu. Его миссия – это чтобы люди, которые имеют жизнь или видят Бога, чтобы у них ничего не получилось. Satan aujourd'hui a pour mission, mes bien-aimés, de nous faire douter des promesses de Dieu. Сатана у него миссия, чтобы мы могли себе задавать вопрос о обещании, которое Бог имеет для нас. Chers bien-aimés, il y a eu des moments Есть времена, où même moi, даже я, serviteur de Dieu, Божий служитель, j'ai marqué un stop dans ma marche avec Dieu. я остановился мой хождение с Богом, Et je me suis posé des questions. Est-ce que Dieu a vu mes offrandes, a vu mes vies, mes dîmes? Est-ce qu'il me connaît? и я задал себе вопрос, Бог видел ли Он мои пожертвования, мои десятины? Он меня знает. Est-ce qu'il a vu comment est-ce que j'ai sacrifié ma jeunesse pour lui? Он увидел, как я отдал свою молодость, чтобы служить Ему. Mais bien aimé, quand je parle de sacrifier ma jeunesse, je le dis bien, j'ai sacrifié tout pour lui. Когда я говорю, что я отдал свою молодость Ему, я все отдал Ему в это время. Satan t'emmènera dans un point où tu commenceras à te poser des questions sur les promesses que tu as dans ta vie. Дьявол приведет тебя в такое место, ты начнешь себе задавать вопрос о Божьем обетовании в твоей жизни. Tu te poseras des questions. Est-ce que Dieu est réel? Ты начнешь задавать вопрос, Бог реальный ли? Est-ce que Dieu défend les justes? Бог защищает ли праведник? David, c'est pourtant l'homme selon le cœur de Dieu. Давид это муж по сердцу Божьему. Il avait les promesses de Dieu. У него было обещание Божье. Mais là, il tombe en difficulté et il a commencé à pleurer. Здесь у него трудность, и он начинает плакать. Cher bien-aimé, Возлюбленный, il est très important de savoir это очень важно знать, que dans la vie chrétienne, что в христианской жизни il y a des hauts, il y a des bas. есть когда ты поднимаешься, есть когда ты падаешь. Bien que l'Éternel a promis qu'il ne nous abandonnera jamais. Даже Бог сказал, Он нам никогда не оставит. Il y a des hauts, Есть такие, когда ты поднимаешь взлет, il y a des bas. есть падение. Écoutez, réfléchissez avec moi. Послушай, давай подумай со мной. Dieu a visité un jour un homme qu'on appelle Jérémie. Бог посещал однажды один человек, который называется Еремия. Il a dit à Jérémie, Он сказал Еремия, depuis le ventre de sa mère, с утроба твоего il матери, a dit, je te connaissais quand tu étais encore dans le ventre de ta mère. я тебя познал, когда ты еще был в утробе твоей матери. Ça, c'est Dieu qui parle à Jérémie. Это Бог так говорит с Еремией. Quand tu étais encore dans le ventre de ta mère, Когда ты был в утробе твоей матери, je te connaissais. я тебя знал. Vous savez, une telle parole te fortifie. За такое слово, оно тебя укрепляет, Quand поддерживает. Dieu lui-même, il te dit, il te connaît. Когда Бог сам говорит, что Он тебя знает. Alors, Jérémie
a commencé à marcher avec confiance. Yeremia nakcal khadit se utverjeni se peret bogam. Une autre fois, Dieu revient dans la vie de Jérémie. Isho adin rat bog vazrashef du juste Yeremia. Il dit, ne dis plus que tu es un petit enfant. Ni ni gaveru shoti man ki ribionok. Je t'ai choisi Ya tibe vibor. pour être, je t'ai établi Ya tibe pastavi. sur les nations. Na nasia. Ça renforce la foi. Eta ukriplet vero. Quelques jours encore, Isho nieskol kadnie. Dieu arrive encore dans la vie de Jérémie. Bog priko de juste Yeremia. Il dit, ce n'est pas des projets de malheur que j'ai formés sur toi. Onga je etani plaki project que tu remettes de la tibia. C'est des projets de bonheur. Eta karoshi na merine. Non, mais bien aimé, Vasuje ce vazulube. sont des paroles Eta taki slava. dites de Dieu lui-même. Katur bog sans Non, présence. ça renforce la foi. Eta ukriplet vero. Mais ce qui me bouleverse, To sho minye minye ce qui m'étonne, to ko nesumshed ya quand je finis le livre de Jérémie, kada ya zakancha kiniga Yeremia je tombe dans le livre des lamentations de Jérémie. ya papa Dave kiniga plach Yeremia. Non. On Yes. a consacré tout un livre sur les pleurs de Jérémie. Adna kiniga Bible gavarito ka a plach Yeremia. J'ai bien aimé, ça bouleverse. Vazulubi anos mushae. C'est Dieu qui m'a dit qu'il n'a pas formé sur moi les projets de malheur. Eta bog kato skazasho au niveau net plaki na marine partnership kamnie. Mais tout un livre sur les pleurs de Jérémie, ça étonne. Bible adna kiniga katur gato ka a plach Yeremia. Dieu est-il un menteur? Bogli on amanul Non, niet. ça m'étonne, mes bien-aimés. Eta ya udivlage. Ça fait réfléchir. Eta dira shumut nache dumat. J'ai étudié Jérémie. Ya izuchal Yeremia. J'ai étudié Élie. Ya izuchal Elia. Homme puissant Élie. Magusha sina muje boje Elia. Il a terrassé le prophète de Baal. On le sait prophète Bala ou Bil. Dieu était avec lui. Bog Bil sinim. Et quelque temps après, Et je n'y a vrai. il s'est retrouvé au désert. Il a fui. On peut vous pousser on le bijal. Devant Jézabel, il n'a pas pu résister. Il a Pere fui. Jezabel on ismog ou state on le bijal. Et au désert, Et poustine il lui demande la mort. il y procède bog che bog evo Élie a dit, prends ma vie. On se casal beri ma jizni. Il dit, la mort est préférable à la vie. Je luche smerte Tue-moi. tem jizni. Ou bien minya. Tue-moi. Ou bien minya. Je ne peux plus supporter Yani maguje. Jézabel. Yani maguje state Pere Jezabel. Ah bon? Ya L'homme de Dieu. tu l'évêque boje. Je vois David. Il y a vu juste David. David a terrassé Goliath. David katur pabi dir Goliath. Toute la ville a chanté pour lui. C'est goro de ani tanceval de David. Quelle gloire! Kakova slava. David a tué 10 000. David ubil 10 tiseci. Saoul a tué 1000. Saul ubil toka Tout le monde tiseci. l'acclamait. C'est acclamé de nouveau. Mais quelques temps après, Et personne n'est scateur vraiment. David ne comprenait plus sa vie. David n'est pas il mas voyage. Son propre fils cherchait à le tuer. Il vaut sob sur le signe qu'il vous bit. Il a dit, oh Dieu, On se oh Gaspard. si j'avais les ailes de la colombe, Yes umnya bula kile kak golobe. je fuirais très loin Yabi ubija daleko. pour aller me cacher au désert. Shabe tive pousser le chemin là et tu ukrite. Là, Da. l'homme de Dieu ne comprenait plus sa vie. Et ta boche tu veux que je ne pas il mas voyage. Écoutez, cher bien-aimé, Pas souchet va zulube. certainement pendant que je suis en train de parler, Paka moje paka ya gavaru. tu es en train de voir ta vie défiler devant Tu toi. vis dis tu es juste quand tu prako du peret tu em glazami. Certainement, tu vis la même chose. Et moi je biti prako tu te ça mi vieche. Et tu te poses des questions, pourquoi ça, Dieu? Et tu deva prot pas tu mu tak bog. Mais je suis venu dire à quelqu'un, Ya prisho shi kamuta skazat. les épreuves des enfants de Dieu Ispitan katur dieti boje prako du ont chere. toujours une date d'expiration. Unik sik da yes dat katur ni za kanchwet. Est-ce que quelqu'un est avec moi? Kto ta samno? Quel que soit le niveau de Nismati kakbine bula ispitanie. Dieu, nous Bon. donnera toujours la victoire. Nam das sik da pabiet. Le malheur atteint souvent le juste. Ni biet pridio toujours pravnik. La Bible ne dit pas n'atteint pas le juste. Bible ni gavesho on bidai voni kasnyot. Souvent le juste. Chasto ano Ça kasai. peut venir de temps en temps. Ano mo je priti vraiment vraiment. Mais ce que j'aime, No to she lublu. c'est quand Dieu dit, Kada mais bogavari. il en délivre
toujours. On всегда его оттуда убирает. Quel que soit le niveau d'épreuve, Несмотря какого уровня, il y a какого труда, toujours une solution. всегда есть ответ. Écoutez, cher bien-aimé, Послушать, quand возлюбленные. Dieu permet les moments de crise, Когда Бог позволяет время кризиса или c'est pour трудности, nous introduire dans notre destinée prophétique. это чтобы нас взять и поставить в свои пророчества призвание. Chaque fois que tu constates que les temps sont devenus compliqués dans ta vie, Каждый раз, когда ты чувствуешь, что твоя жизнь трудность, время тяжело, ça peut être des combats, des persécutions, des maladies bizarres qui te tonnent. Sache qu'il y a quelque chose que Dieu est sur le point d'accomplir dans ta vie. может это болезнь, может это какие-то ситуации, люди плохо говорят тебя. Ты должен знать, это означает, что Бог имеет что-то для тебя. Ce qui arrête les épreuves de notre vie, c'est notre attitude. То, что останавливает всякого испытания в нашей жизни, это как мы ведем себя. Ne fuis pas, Ты не должен убежать, ne démissionne pas, ты не должен ne демиссировать, change pas d'église, ты не должен менять ne церковь, change pas de ville, ты не должен менять город, reste sur place. ты должен оставаться на месте. Cher bien-aimé, quand Возлюбленный. Dieu permet des moments de crise, Когда Бог позволяет время кризиса в твоей c'est qu'il жизни, veut t'emmener quelque part. это означает, что Он тебя хочет привести куда-то. Vous savez, Вы знаете, l'accomplissement des rêves divins когда приходит к осуществлению призвания Божия, commence toujours par son contraire. оно начинает всегда в его обратную сторону. Est-ce que vous avez compris ça? Вы поняли? Ça commence toujours par son contraire. Оно начинает с его обратной стороны. Saoul avait le rêve de devenir roi, Саула, у него была мечта становиться царем. mais il a commencé par perdre les années On avant a- l'accomplissement de la royauté. Он начал теперь потерять свою овцы, и перед чем он стал царем. L'accomplissement des rêves de Dieu commence toujours par son contraire. И прийти к исполнению Божьей мечты начинает всегда с обратной стороны. Moïse est né pour devenir roi, Моисей родился, чтобы быть царем. mais les gens commençaient par lui dire qui t'a établi roi sur nous. Люди начали ему говорить, кто тебя поставит царем среди нас. Moïse a fui, il est allé Моисей loin. убежал, он далеко побежал. L'accomplissement des rêves commence toujours par son contraire. Осуществление мечты начинает toujours с его обратной стороны. À Élysée, les fils de prophètes ont dit qui t'a établi chef sur nous. Елисей, дети пророки сказали, кто нам поставит тебе начальник перед нами. Écoutez, cher bien-aimé, Послушать возлюбленный. celui qui n'a pas d'ennemi dans son parcours avec Dieu, qui n'a pas de combat, c'est qui n'a pas d'avenir. Человек, который не имеет противника в его хождении или не имеет борьбы в его хождении с Богом, это означает, что у него нет Si tu будущего. n'as pas d'ennemi dans ton parcours avec Dieu, c'est que tu n'as pas d'avenir. Если у тебя нет противника или нет у тебя трудности в хождении с Богом, значит, что у тебя нет будущего. Jésus-Christ avait son Hérode. Иисус имел свой Ирод. Il était bébé, Он маленький был, mais il avait déjà son Hérode. у него был уже свой Ирод. Moïse était encore bébé, Моисей был еще маленький mais il ребенок. avait son pharaon. У него был свой фараон. Anne, dans sa maison, Анна в своего дома, elle avait son Pénina. у него была своя Бенина. David avait son Goliath. Давид имел свой Голиат. Mardoché avait son Aman. Мардоша имел своего Амана. Élisée avait les fils de prophètes. Елисей имели дети пророки. Mardoché avait ses frères comme ennemis. Мардоша имел своего брата как противник свой. Écoutez, cher bien-aimé, je vais vous dire Послушайте, quelque chose. я хочу вам что-то сказать. Si vous n'avez plus de problème dans votre vie, Если в вашей жизни больше проблем нету, c'est que Dieu vous a oublié. это значит, что Бог вас забыл. Un de mes mentors, Один из моих менторов, il m'avait dit ceci. один из моих наставников мне сказал, Il m'a dit ça à Kinshasa aujourd'hui, 28 ans. он мне сказал в Киншаса уже сегодня 28 лет спустя, Pendant que j'étais en formation biblique. когда я был в библейской школе. Il m'a dit, mon fils, Он сказал, сын мой, si tu n'as plus de problème, если у тебя больше проблем нет в жизни, si ta vie est toujours en rose, если твоя жизнь всегда в розовом, si tu ne vois que des exploits, если ты видишь только успех у va тебя, en retraite, c'est que Dieu t'a oublié. иди молиться, значит, что Бог тебя забыл. Hier, quand il me disait ça, je me disais, mais ça, c'est quel genre de pasteur? Вчера, когда он мне об этом говорил, что за пастор такие вещи говорит? Dieu m'a dit qu'il a formé pour moi des projets de bonheur. Бог сказал, что у него добрый намерен по отношению ко мне. Ça, c'est l'évangile de condamnation, ça. А почему он так говорит, он меня осуждает? J'ai dit, mais ça, c'est quoi? Я знаю, что это такое. Dieu m'a dit, Бог мне vous сказал, avez le pouvoir de marcher sur les scorpions, les serpents, et rien ne pourra vous nuire. у тебя есть сила ходить, наступать на скорпиона, змеи, ничего не
повредить Il вас. dit rien. Ничего. Ça, c'est l'évangile de condamnation. Это Евангелие осуждения. Il m'a dit, ils feront la guerre, ils ne pourront pas te vaincre. Он сказал, что они придут против меня, но они меня никогда не победят. Ça, c'est l'évangile de condamnation. Это Евангелие осуждения. Chers bien-aimés, Возлюбленные. au fur et à mesure que je grandis avec Dieu, Пока я расту с Богом, j'ai découvert chaque fois que Dieu voulait faire quelque chose de nouveau, я обнаружил, когда Бог хочет что-то новое il сделать, permettait toujours un vent contraire. Он всегда позволяет приходить ко мне трудности. Vous ne pouvez pas avoir la pluie si le ciel ne devient pas noir. Вы не можете иметь дождь, если небеса не будут черным, не будет Chaque темно. fois que Dieu est sur le point de faire quelque chose de grand dans notre vie, de nous donner une grande pluie, Каждый раз, когда Бог что-то хочет большого делать в нашей жизни, давай наша большая такой дождь, il commence par assombrir nos voies. Он начинает сначала делать, что наше хождение, C'est comme наши si je пути ne vois темные. plus clair. Как бы я уже ясно не вижу. C'est comme si la parole de Dieu n'est plus vraie. Как бы Слово Божье уже это не истина для Je меня. demande si Dieu est avec moi, pourquoi toutes ces choses? Гедеон сказал, если Бог со мной, почему эти все вещи? Pourquoi la maladie? Почему Pourquoi болезни? l'échec? Почему неудачи? Pourquoi? Почему? Non! Нет. Chers bien-aimés, Возлюбленные. l'accomplissement d'un rêve divin commence toujours par son contraire. Осуществление Божьей мечты начинает toujours с его обратной стороны. Mais écoutez, Послушайте. les épreuves manifestent Dieu. Испытание показывает Бог. Tu ne connaîtras pas Dieu comme Jéhovah Rapha s'il n'y a pas la maladie. Ты никогда не познаешь Бога как Jéhovah Рафа, если у тебя нет болезни. Tu ne connaîtras jamais Dieu comme Jéhovah Jireh si tu n'as pas de problème. Ты никогда не познаешь Бога как Jéhovah Jireh, если у тебя нет Tu проблем. ne connaîtras jamais Dieu comme l'Éternel des armées si tu n'as pas de combat dans ta vie. Ты никогда не познаешь Бога как все мужи, Господь воин, если у тебя нет войны в жизни. Les gens remplissent des églises. Люди пополняют Tu es церкви. Jéhovah Rapha. Ты Jéhovah Рафа. Tu es Jéhovah Jireh. Ты Jéhovah Jireh. Non. Нет. Choisis tes mots. Ты должен выбирать твои слова. Il était Jéhovah Jireh pour Abraham. Он был Jéhovah Jireh для Авраама. Les hommes de la Bible, Люди, которые в Библии, lorsqu'ils disaient Seigneur, tu es Jéhovah Jireh, когда они говорят, что Бог, ты Jéhovah Jireh, ce n'était pas avant l'épreuve, ce n'était pas avant le combat, mais après la victoire. это не до испытания, но до борьбы, это после испытания. C'est lorsqu'il a vaincu, il a vu la victoire, Это когда он победил, он имеет победу, il élevait un autel à Dieu, он сделал для Бога, et il donnait un nom à ce lieu. и дала место это имя. Et ce lieu s'appelle maintenant Jéhovah Jireh. Он говорит, что это место называется теперь Jéhovah Jireh. C'était après une expérience Это после какой-то эксперимент, qu'il donnait un nom à Dieu. который он давал Бог какое-то имя. Mais nous disons Jéhovah Jireh, Jéhovah Shammah, sans expérience. Мы говорим Jéhovah Jireh, Jéhovah Shammah, у нас никакого опыта нету. Voilà pourquoi quand il y a des épreuves, nous sommes troublés. Вот поэтому, когда есть испытания, нам трудно. Il n'était pas Jéhovah Jireh pour toi, pour Abraham. Он не был для тебя Jéhovah Jireh, для Авраама. Mais pour toi, il est qui? Для тебя он кто? Voilà pourquoi dans l'adoration, tu dis les mots me manquent. Вот поэтому, когда ты поклоняешься Богу, тебе слова не хватает. Parce que tu ne l'as jamais expérimenté. Потому что ты его никогда не экспериментировал. Est-ce que quelqu'un me comprend? Кто-то меня понимает. Oh, quittons le bord, allons dans les eaux profondes. Давай мы выйдем с этого, давай войдем в глубже. Expérimentons Dieu. Давай будем экспериментировать Богом. Ce que tu as expérimenté, То, что ты экспериментировал, personne ne peut t'enlever dans le cœur. никто не хочет убрать своего сердца. Pensez à cet aveugle. Подумай по поводу вот это слепой. On a dit, ne dis pas que c'est un prophète. Сказал ему, не говори, что это пророк. Il a dit, si Jésus n'est pas prophète pour vous, Он сказал, если Иисус не пророк для вас, pour moi, j'étais aveugle. для меня я был слепой. J'ai vu. Я вижу. Donc, vous pouvez pas m'enlever ça. Вы не можете это от меня убрать. Comment les mots peuvent te manquer dans l'adoration? Как слова могут тебе не хватать в аdoре? Господь, у меня нет слова. Нет слова у меня. Tu ne sais pas que tu énerves Dieu? Ты не знаешь, что таким образом, что Parce que Бог, voilà pourquoi quand il y a des problèmes, вот когда есть проблем, tu fuis l'église. ты не приходишь в Tu es церковь, fatigué. ты устал. Mais tu es le même qui disait tu es Jéhovah Rapha. J'ai tout же самое говорю, что он Pourquoi Jéhovah la Рафа. maladie peut tuer ta foi? Почему болезнь может убивать твою веру? Et donc tu ne savais pas pourquoi tu disais Dieu, tu es Jéhovah Rapha. И ты не знал, почему ты говоришь, что Бог, ты Jéhovah Рафа. Ты есть Бог, который исцеляет. Tu ne savais pas. Ты не знал. Tu es Jéhovah Jireh. Ты Jéhovah Jireh. Mais quand les problèmes arrivent, Когда проблема приходит, tu es fatigué, tu ne viens plus à l'église. ты устал, ты уже больше не приходишь в Tu es церковь. agité. Ты трудно. Tu vas à gauche, à droite. Ты идешь налево, направо. Parce que tu ne l'as jamais expérimenté. Потому что ты никогда не имел личного Tu ne le опыта. connais pas. Ты его не знаешь. Mais si tu le connais, Если ты его si знаешь, tu l'as expérimenté, если ты экспериментировал ce que его, tu as vécu toi-même, то, что ты сам пережил, personne ne peut l'enlever. никто не может это убрать у тебя. Au temps des difficultés, В трудности tu te souviendras. ты будешь
difficile de se Voilà promener. pourquoi David, Вот потому Давид, devant Goliath, перед Голиатом, il n'a pas baissé les mains. он никогда не сдался. Il s'est dit, Он сказал, la victoire que Dieu m'a donnée победа, которую Бог мне дал, devant l'ours et le lion, когда я был перед лев и медведь, il fera aussi devant Goliath. он то же самое сделал перед Голиатом. Alléluia. Аллилуйя. Je dis à quelqu'un, fortifie-toi et prends courage. Я говорю кому-то здесь, укрепись и бери становись. Joseph a dit, Иосиф сказал, c'était pour vous faire du bien это чтобы вам было хорошо, que l'Éternel a permis что Бог позволил, que je passe par là, что мог пройти через par это, les difficultés. через трудности. Vous savez, Вы знаете, les difficultés, трудности, mais bien aimé, nous préparent à des grandes choses. оно нам готовится к большим делам. Et chacun de nous sera éprouvé par rapport à son appel avec Dieu. И каждый из нас будет испытан согласно его призванию, которое Бог имеет для него. Nous ne serons pas éprouvés de la même façon. Мы не будем испытаны одинаково. Si Dieu sait que tu seras la femme des grands hommes de Dieu, tu dois passer par là. Если Бог знает, что ты будешь жена великого мужа Божия, ты должен пройти через эти Si испытания. Dieu sait que tu seras un grand homme de Dieu, tu dois passer par là. Если Бог знает, что ты будешь великий его муж, ты должен пройти через испытания. Pourquoi voulez-vous prêcher la foi aux autres, vous n'avez pas expérimenté vous-même la Почему foi? вы должны проповедовать веру, если вы сами не испытали эту веру? Pourquoi voulez-vous présenter aux autres que Dieu est grand, vous-même vous n'avez pas expérimenté la grandeur de Dieu? Как вы можете показать другим, что Бог великий, если вы сами его не испытали? Comment peux-tu avoir un don de guérison si tu n'as pas passé par la maladie toi-même? Как ты можешь иметь дар исцеления, если сам не прошел через болезнь? Pierre a dit ce que j'ai, je te le donne. Петр сказал, то, что я имею, я отдаю тебе. Tu n'as rien eu. Ты ничего Tu не n'as rien получил. reçu. Ты ничего не Tu ne получил. donneras rien aux gens. Ты ничего не будешь давать людям. Je dis à quelqu'un, Я кому-то dans говорю, tout ce que tu vis, что то, что ты Dieu проходишь, te prépare à des grandes. Бог готовит тебя к большим делам. Dis après moi, merci Seigneur. Скажи после меня спасибо, Господь. Je sens qu'avant de continuer, Я чувствую, перед чем продолжать, tous dans la salle, C'est levons vous. nos mains. в Je зале sens поднимите, ça. я чувствую, поднимите руки, Commence à dire Seigneur, merci. начинай говорить, Господь, Parce спасибо. que tu viens de me parler. Мне проговори Pour mon во мне. avenir. Commence à faire cette Мое prière. будущее. Начинай делать это Chacun молитва. par rapport à ce qu'il a reçu. И каждый из-за того, что он получил, начинай молиться. Peut-être que tu avais les pensées de se suicider. Может, у тебя были такие мысли покончить жизнь. Ce que tu as vécu a tué ta foi. Тот человек, который ты прошел, убил твою веру. Commence à dire Seigneur, merci parce que tu as envoyé cet homme seulement pour moi. И ты начинай говорить, Господь, спасибо, потому что ты послал это мужчина только для меня. Oh, alléluia. Аллилуйя. Seigneur, je crois Господь, я верю. que ce n'est pas un hasard. Это не случайно. Ma présence en ces lieux. Мое присутствие на это место. Et le nombre des disciples aujourd'hui, И число людей, которые сегодня в c'était des зале. hommes que toi-même avais sélectionnés pour ce message. Это люди, которые ты выбрал для этого слова. Ce n'est pas un hasard. Это не случайно. Tu es maître des temps et des circonstances. Ты есть Бог, который контролирует все. Tu m'as dit, Ruffin, Ты мне сказал, Руфен, prêche sur ce ты message. должен давать это слово. Tu m'as envoyé préparer quelqu'un Ты мне отправил, чтобы кого-то подготовить. à des niveaux les plus élevés. Чтобы он поднимется на высокий. Merci Seigneur Спасибо, Господь, pour des grandes choses que tu fais. за большие дела, которые ты будешь творить. Au nom de Jésus. Во имя Иисуса. Amen. Аминь. Alors suivez-moi mes И bien-aimés. послушайте меня, возлюбленные. Je vais donner une parole prophétique à quelqu'un. Я буду давать пророческое слово кому-то. Ta situation présente Твоя ситуация, которую ты n'est pas проходишь, une condition permanente, это не то, что будет на постоянно. mais c'est simplement un temps de transition. Это просто время, которое ты проходишь транзитом. Dieu insiste et dit à quelqu'un, ta situation présente n'est pas une condition permanente. Бог мне сказал сказать кому-то здесь, что через чего ты проходишь здесь, это не будет постоянно. Dieu a un projet de t'emmener quelque part, Бог имеет какой-то проект, чтобы тебя привести куда-то. afin que tu sois demain la solution pour des hommes qui seront comme toi aujourd'hui. Чтобы завтра ты был решен для людей, которые пройдут такие ситуации, которые у тебя есть. Dieu est en train de te donner un message, un témoignage pour une génération. Бог дает тебе слово, дает тебе свидетель для целое поколение. Ainsi parle l'Éternel, tu ne mourras pas, tu vivras et tu raconteras mes œuvres pour affermir la foi des autres. И Бог говорит, что таким же образом ты не умрешь. Ты будешь свидетель, чтобы
укреплять веры другие. L'apôtre Jean a dit ce que nous avons vu, ce que nous avons entendu, c'est ce que nous vous annonçons. Апостол Петр сказал, то, что мы видим, то, что мы услышали, это то, что мы делимся с вами. Je sens quelqu'un, Dieu dire à quelqu'un, ne t'inquiète pas, Я чувствую, что я слышу, что Бог кому-то говорит, не беспокойся, sois en paix, будь в мир. réjouis-toi au contraire, Ты должен радоваться parce que tu наоборот, seras un instrument потому что ты будешь инструмент de bénédiction pour des для générations. благословения много поколений. Alléluia. Аллилуйя. Écoutez mes bien-aimés, Послушайте, David a возлюбленные. pleuré, Давид плакал. David a vu que tout était emporté. Давид увидел, что все забрали. Certainement depuis un moment, И через какое-то время tu as remarqué que tout est emporté dans ta vie. ты заметишь, что в твоей жизни все забрали. Le diable a emporté ce qui faisait ta joie. Дьявол забрал все то, что давало тебе радость. Le diable a emporté ce qui faisait ta force. Дьявол убрал все то, что делает твою силу. Aujourd'hui, tu te sens comme faible. Сегодня ты чувствуешь как слабый. Saoul et les Philistins, mes bien-aimés, Саул и Филистин, étaient des ennemis déclarés de David. David les connaissait comme ennemis. они враги Давида были, потому что Давид знал, что они его враги. Donc David était concentré sur Saoul et concentré sur les Philistins. И Давид шел против Саула и против Филистин. Mais ce jour-là, Но в этот день ce n'était pas les Philistins, это не Филистин был. mais ce sont les Amalécites qui sont venus surprendre David. Это амалисит, который пришел, чтобы все воровать. Il y a dans la vie des ennemis déclarés et des ennemis inconnus, des ennemis cachés. В жизни есть враги, которые вы знаете, есть враги, которые вы не знаете, которые запрятаны. Des ennemis déclarés et connus, ce sont les hommes que toi tu connais qui te persécutent. Ce sont les choses que tu connais qui te combattent tous les jours. Враги, которые ты знаешь, это вещи, это люди, которые идут против тебя, это ситуация, которую ты знаешь. Mais les ennemis inconnus, ce sont des choses qui nous surprennent. Враги, которые ты не знаешь, это вещи, которые приходят вдруг, болезни, трудности. Ce sont des gens qui viennent derrière notre dos pour nous tuer lorsque nous sommes fatigués. Это люди, которые приходят за нашу спину, нашу бит, когда мы устали. C'est lorsque tu es concentré sur un problème, concentré sur les Philistins, que les Amalécites viennent par le dos pour te tuer. Когда твое внимание это по отношению к филистимлянам, амалисит приходит за тебя, чтобы убить тебя. Ta vision n'était pas les Amalécites. Твое видение это не было амалисит. Tu ne pensais pas un jour être surpris par ce problème, par cette Ты maladie. никогда не думал, что к тебе придет это проблема, придет эта болезнь. Mais écoutez, Ну послушай, les Amalécites, lorsqu'ils nous surprennent, амалисит, когда они приходят вдруг в нашу c'est pour nous жизнь, décourager par rapport à notre vision. это чтобы нас разрачивать согласно нашего видения. C'est pour nous stopper, arrêter notre marche. Это чтобы остановить наш хождение с Богом. Ici, mes bien-aimés, И здесь, возлюбленный, David a pleuré. Давид плакал. Il a pleuré jusqu'à ce qu'il n'avait plus de force de pleurer. Он так плакал, что у него не осталось сил, чтобы плакать. Oh, certainement tu as versé les larmes. Наверное, ты плакал. Tu es dormi par terre. Ты спал на полу. Tu as crié. Ты кричал. Dieu, où es-tu? Господь, где ты? Pourquoi ça? Почему Est-ce меня? que tu ne peux pas choisir un autre problème? Ты не можешь найти другого Tu ne peux проблема. pas choisir une autre Ты maladie? не можешь найти другую болезнь. Pourquoi seulement moi? Почему только я? Ici, ils ont pleuré jusqu'à ce qu'ils n'avaient plus de force. Они тут плакают до того, что у него не осталось Tu сил. as certainement utilisé ton intelligence. И, наверное, ты используешь твою ума. Tu n'as pas vu Dieu. Ты не видел Tu Бога. as utilisé ta sagesse. И ты используешь твою мудрость. Tu n'as pas vu Dieu. Ты не видел Бога. Ici, ton intelligence s'est arrêtée. И здесь твоя мудрость остановилась. Un jour, j'étais dans la vie en train de pleurer. Однажды я был в самолете, я плакал. J'ai vécu des choses bizarres dans mon église. У меня были такие трудные ситуации в моей Il y церкви. a eu une rébellion qui a détruit mon église. Есть люди, которые подняли против меня, они разрушили мою церковь. Ma femme a dit, prends l'avion, va te reposer en Europe. Моя жена сказала, бери самолет, иди в Европу отдыхать. J'ai commencé à faire l'attention. И у меня начало давление Ma femme подниматься. a dit, je ne veux pas te perdre, va te reposer. Моя жена сказала, я не хочу потерять тебя, Je иди suis отдыхать. rentré dans l'avion. Я зашел в самолет, Je ne savais que verser les larmes. я только плакал. Ma Bible en main. И у меня была Библия на Je руках. n'arrivais pas à lire. Я не мог читать. J'étais fatigué. Я уставший был. Et je disais, Seigneur, tu peux me tuer même. Я сказал, Господь, ты можешь меня убить. Je ne veux plus vivre. Я не хочу больше жить. À un moment В donné, один прекрасный j'étais момент emporté par le sommeil. и я уснул. Et Dieu me dira, И Бог мне prends сказал, ta main droite, бери твою руку, place правую sur руку, ta poitrine. ставь на твою толочь. Il dit, qu'est-ce que tu sens? Что ты чувствуешь? J'ai dit, Dieu, Я Господь, mon cœur bat, мой сердце бьет, mon cœur bat. сердце Et бьет. Dieu me dira, Бог мне сказал, garde l'espérance. ты должен иметь надежду. Puisque ton cœur bat, Во сколько твое сердце Garde бьет, l'espérance. ты должен иметь надежду. je sors de la vision. Я вышел с этого видения.
Mon cœur bat. Moj serce bjot. Aha. Pour tout ce qui existe, il y a encore de l'espérance. Это значит, что все то, что существует, есть еще надежда. Merci О, Seigneur. спасибо, Господь. Sur place, je commence à rire. И я начал сразу La смеяться. personne qui était à côté de moi, Человек, который был рядом со мной, il s'est dit, cet homme est fou. он сказал, это человек уже головой Depuis que nous съезжает. sommes rentrés dans l'avion, il ne sait que pleurer. Мы зашел в самолет, он только Et плакал. d'un coup, И вдруг il commence à rire. он начал смеяться. Cher bien-aimé, Возлюбим. si tu n'étais pas important aux yeux de Dieu, Если ты был важным в глаза Божьи, ce problème devait te tuer depuis этот longtemps. проблем должен быть тебе давно убит. Mais si tu es toujours vivant, Если ты еще живой, c'est qu'il y a un plan avec toi. это значит, что Бог имеет план для тебя. Je vais dire à ma maman qui est derrière là-bas, Я хочу сказать, моя мама, которая там, ne pleure point. ты не должен плакать. Dieu te connaît. Бог знает тебя. Essuie tes larmes. И Бог убирает твои Dieu me слезы. demande de te dire qu'il n'a pas fini avec toi. Бог мне говорит тебе сказать, что Он не закончит с тобой. Tu as longtemps pleuré dans le secret. Ты плакал давно в твою секрет. Pendant que je suis en train de parler, Пока я говорю tu тебе, n'es plus à l'aise. ты себя не чувствуешь Tout ce хорошо. que je suis en train de dire, Все, что я говорю, c'est ta vie. это твоя жизнь. Dieu me demande de te dire, Бог мне просит тебя говорить. ne crains rien. Не беспокойся, Ne crains rien. не бойся. Tu ne me suis même plus parce que tu es troublé dans ton cœur. Ты меня уже не чувствуешь, потому что у тебя есть беспокойство в сердце. Tout ce que je dis, Все то, что я говорю, c'est ce que tu vis. это то, что ты переживаешь. Dieu me dit, il n'a pas fini avec toi. Бог говорит, что Он не закончит с тобой. Cher bien-aimé, Возлюбим. si vous étiez inutile, Если вам не нужно, tu allais permettre la mort. Бог позволит, чтобы вы Tu умерли. n'allais pas vivre. Ты не должен быть жить. Mais si tu vis encore, Если ты еще живешь, c'est qu'il y a encore des choses avec Dieu. это потому что Бог имеет что-то для тебя. Vous savez, mes bien-aimés, Вы знаете, c'est возлюбленный, lorsque l'intelligence de l'homme s'arrête. и когда останавливается ум C'est lorsque tu человеческий, ne sais plus quoi faire. и когда ты не знаешь, что надо делать, C'est lorsque tu n'as plus de solution когда у тебя больше нет решения, que Dieu se lève. Бог тогда поднимается. Il se met en action. Он начинает теперь реагировать. Pourquoi quand tu utilisais ton intelligence, il n'agissait pas? Почему, когда ты используешь ума, он не восстал? C'est parce qu'il ne partage jamais sa gloire avec une autre personne. Потому что он не делится своей славой с другого человека. Quand tu t'agitais, И когда ты все делал, tu te disais si je fais une offrande, peut-être la guérison va venir. ты говоришь, что если подать Dieu почитание, n'agit может pas. придет исцеление. Нет, Бог Parce que так не si Dieu действует. agit, Если Бог Tu будет dirais c'est ce действовать, pasteur qui est puissant. ты скажешь, что это пастор, это он Quand je lui ai сильный. fait une offrande, Когда ему отдал Dieu s'est почитание, levé dans ma vie. Бог поднялся в On мою ne жизнь. verra pas Dieu. Мы не On увидим verra le Бога. puissant pasteur. Мы увидим Dieu могущественного n'agira пастора. jamais. Бог никогда не будет Jamais. так работать. Quand on devient troublé, Когда у нас есть On ne смущение, мы не sait plus quoi знаем, faire. что надо делать. Dieu attend voir notre attitude. Тогда Бог хочет видеть, как мы будем себя Ici, вести. tout le monde a abandonné David. Здесь все люди оставили Les Давида. gens ont commencé à parler même de le lapider. Люди начали даже думать, как его побить Parce que tous, камнями. ils avaient perdu leurs parents, leurs femmes. Потому что не все потеряли свои родители, свои David жены. est resté seul. Давид остался один. Il arrivera un jour И будет один день, où tu resteras seul. когда ты останешься наедине. Tout le monde va commencer à te dire, Все начнут говорить c'est à тебе. cause de ta vision de devenir roi David И за твое видение стать царем, que Давид, nous sommes en train de souffrir. что мы сейчас страдаем. C'est à cause de ton choix de la vie За твой выбор в жизни, que nous sommes en train de souffrir. что мы страдаем. Mais bien aimé, nos choix Но, d'hier возлюбленные, наш выбор вчерашний, peuvent emmener les gens à dire, они si может tu сделать, n'avais чтобы pas fait ce choix, привести люди, чтобы Tu сказать, n'allais если pas такой souffrir выбор dans не ce сделал, foyer. тебе не страдали в tu эту n'allais pas семью, vivre ce que tu es en train de тебе vivre. не пережить то, что ты Nos живешь. choix nous combattent. Но наш выбор, оно идет против нас. Et nos décisions aussi dans les épreuves déterminent la fin. И наше решение в трудность, оно определяет выход. Tout le monde Все pourra nous abandonner. могут нас оставить. Mais les choix, Но выбор, les décisions решение dans les épreuves в испытании, déterminent la fin. оно показывает, как бы, где близко выход. Est-ce que quelqu'un est avec moi? Кто-то со мной? David est resté seul. Давид остался один. Il arrivera un jour où tout le monde va t'abandonner. Будет один день, когда все оставят тебя. C'est lorsqu'on souffre qu'on a besoin du secours de son frère. И это когда мы страдаем, нам нужна помощь от своего брата. La Bible dit celui qui souffre a droit à la compassion de son frère. Библия говорит, что человек, который страдает, ему нужно кто-то его поддержит. Un jour arrivera où tu seras seul. Время, день придет, когда ты будешь один. Tout le monde va t'abandonner. Все оставят тебя. Tu avais besoin du secours des gens Tu dans veux les nous- temps difficiles. Тебе нужна была помощь от людей в тяжелые Les gens времена. se moquent de toi. Люди начинают насмеяться над тобой. Les gens pensent que tu vas mourir. Люди думают, что ты умрешь. Il y a une maman ici qui pleure. Есть одна мама здесь, которая плачет.
Quand elle pense à son enfant, elle pleure. Kada na duma ta sawari bila ana Elle n'a plache. plus de sommeil depuis un certain moment. Uje nyekator vraiment ana yes besa beson sa. Dieu dit ne crains point. Bogarosho ni bespakos ni boisa. Ne crains point. Ni boisa. Je suis l'Éternel des armées. Ya bog se veun. Depuis la nouvelle Se tava novosti. de ton enfant, tu ne dors plus. Za tvavori dal tibe ti boshi ni spit. Dieu dit ne prends pas ma place. Boga vashi ni berima umesta. Mange et bois. Ti kusha e pie. Ne prends pas ma place. Ni berima umesta. Il arrivera un jour où tu seras seul. Budget adin din kada ti budget adin. Personne ne te visitera. Ni to ni projective ghost. Seul, Tolka adin. loin de ta famille. Dal kwa tu vai vosi mia. Ce jour-là, tu chercheras peut-être à te suicider. Vai ta din ti moje na idio chobit si bien Parce samobisa. que tu penseras que la vie n'a plus de sens. Потому что типа думаешь, что жизнь не имеет смысла. Vous savez, Dieu permet certaines choses dans nos vies Знаешь, что Бог позволяет какие-то вещи в нашей жизни, pour nous apprendre à compter que sur lui. чтобы нас научить только на Него уповать. Ici, tout le monde a abandonné David. Здесь все оставили Давид. Vous savez pourquoi? Вы знаешь почему? Parce que quand David a fui Saoul, Потому что когда Давид убегает от il avait les Саула, vaillants hommes autour de lui. было могущество людей David вокруг avait des него. vaillants hommes. Давид имеет сильные Faut lire la людей. Bible. И надо читать Библию. Alors il se disait, Он говорил, Saoul peut venir. Саул может Je suis прийти, bien entouré. у меня тут есть хорошие J'ai une люди, sécurité. у меня есть охрана, Personne ne peut me toucher. никто не может Et ce трогать jour-là, меня. les vaillants ont abandonné И в David. этот день люди, которые вокруг него его оставили, Tout le monde pouvait l'abandonner. все могли его оставить. Il se disait, je vais m'accrocher à mes parents. Он сказал, что родители Les поможет. parents aussi l'ont abandonné. Родители тоже его Tout le оставили. monde parlait de sa mort, de le lapider. Люди все говорят о том, что надо его убить David est камнями. resté seul. Давид остался один. Il arrivera un jour où tu seras seul. Будет день, когда ты будешь Seul dans одинокий. ton souci. Одинокий в твоей ситуации. Tu parleras aux gens, ils ne vont pas te comprendre. Ты будешь говорить люди не поймут Ils тебя. te diront, ils vont te condamner. Они будут осуждать Ils te тебя. diront, tu avais fait un mauvais choix. Они говорят, что ты сделал плохой выбор. Ils te diront, tu avais pris une mauvaise décision. Он же ты взял плохое решение. Tu resteras seul. Ты будешь Seul. один, одинок. Cher bien-aimé, Возлюбен. un jour arrivera Будет où день, tu seras seul. когда ты будешь Alors quand tu одинокий. es seul, Когда ты один, quelle décision prendre? какое решение надо принимать? La Bible dit au verset 6, Библия говорит, Quand David est resté seul. когда Давид остался la Bible dit, одинокий, mais David reprit courage en s'appuyant sur Dieu. Давид укрепился в Господом. Ça, c'est la dernière phrase du verset 6. Это последний место, которое написано в 6 стих. Mais David reprit courage en s'appuyant sur l'Éternel, son Dieu. И Давид взял, укрепился в Господом. Première attitude, je vais vous donner 5 attitudes. Я дам вам 5 вещей, как вести себя в испытании. Quand tu ne comprends plus ta vie. Когда ты уже твоей жизни понимаешь. Première attitude, Первое, как надо вести себя, il faut se fortifier dans le Seigneur. надо укрепиться в Господа. David reprit courage en s'appuyant sur Dieu. Давид укрепился в Господом. Il faut se fortifier dans le Seigneur. Надо укрепиться в Господом. Je vais dire à quelqu'un, prends courage. Я кому-то хочу сказать, ты держись. Prends courage. Держись. Prends courage. Держись. Si tu n'es pas mort aujourd'hui, Если ты сегодня не умер, c'est que Dieu est au contrôle. это значит, что Бог имеет все под свой Prends контроль. courage. Держись. Si tu peux dormir et se réveiller, Если ты можешь спать и проснуться, le sommeil, ce n'est pas un hasard, c'est Dieu. сон это не случайно, это Бог дает. Prends courage. Держись. Fortifie-toi dans le Seigneur. Укрепися в Господа. Si tu restes à réfléchir sur ta honte, Если ты начинаешь думать о твоей si tu стыде, restes à réfléchir sur ton problème, sur ta maladie, sur Yes. tes combats, если ты начинаешь только думать о твоей болезни, о твоей le трудности, diable va te tuer. дьявол тебя убьет. Prends courage. Укрепись. Rappelle-toi de ce que Dieu avait fait hier. Вспомни то, что Бог сделал вчера. Si hier il a fait Если devant le вчера lion, он что-то сделал перед лев, c'est qu'il peut faire aujourd'hui devant значит, Goliath. он сегодня может что-то делать перед Голиафом. Prends courage. Укрепись. Je dis à quelqu'un qui s'appelle David aujourd'hui, Я ton Dieu est le кому-то même. скажу, Давид, который здесь, твой Бог тоже сам. Si tu es David, ton Dieu est le même. Если ты Давид, твой Бог тоже сам. N'aie pas peur, ton Dieu est le même. Не бойся, твой Бог тоже сам. Si tu passes des moments comme David, ton Dieu est le même. Если ты проходишь трудность, как Давид, твой Бог тоже сам. Fortifie-toi dans le Seigneur. Укрепись в Господа. Ici, la Bible dit de se fortifier dans le Seigneur. И здесь Библия говорит, что укрепиться в Бога. Ça veut dire, Это en означает, temps de trouble,
Kada u тебе Ne tяжело va pas à mwenyewe, gauche ni à droite. ni na leva ni na prava, Reste à l'église ti должен оставаться в церковь et fortifie-toi. и начинать укрепиться. Deuxième secret, Второй секрет, la Bible dit au verset 7, Библия говорит, 7 стих, David est allé voir le sacrificateur Abiatar. Давид пошел к священнику Авиафару. Il a dit, donne-moi les phobes, permets-moi d'aller dans la présence de Dieu. Он сказал, дай мне эфод, позволь пойти в Божье присутствие. Les phobes étaient un vêtement sacré qui permettait d'aller dans la présence de Dieu. Эфод это была одежда, которая позволяла священнику идти перед Богом. в лицо Божье. Aujourd'hui, nous n'avons plus besoin de ce vêtement, mais nous avons besoin de notre cœur pour s'approcher de Dieu. Теперь сегодня нам не нужно эта одежда, нам нужно сердце, чтобы идти перед Богом. Nous n'avons pas besoin de chapelet pour atteindre Dieu, mais nous avons besoin de notre cœur pour aller devant Dieu. Нам не нужно эти все одежды идти перед Богом, нам нужно наше сердце, чтобы идти перед Богом. Nous n'avons pas seulement besoin de faire des grands sacrifices, mais le vrai sacrifice, c'est notre cœur. Мы не должны давать большие такой вещи Бога, но самое важное это отдавать наше сердце. Ici, il est allé vers Abiatar, ça veut dire qu'il est allé dans la sincérité parler à l'homme de Dieu, au sacrificateur. И здесь он пошел к Авиафару, потому что он пошел со своего сердца говорить с Божьим человеком. Dans cette église, nous avons un sacrificateur, nous avons un Abiatar. В этой церкви мы имеем один священник, есть один Авиафар. Les Abiatars, ce sont les gens qui ont un appel de Dieu, qui sont les sentinelles d'une église. Авиафар это люди, которые имеют Божье призвание, которые несет какое-то служение, которые ведет какую-то церковь. En temps de crise, nous devons aller les voir sans hypocrisie et leur dire ce que nous voulons, si nous les reconnaissons comme sentinelles de notre église. И когда у нас есть трудность, есть кризис, мы должны идти к ним, если мы признаем, что они имеют Божье призвание. Les Abiatars, ce sont des personnes qui veillent sur nos âmes. Авиатар это люди, которые молятся за нашу душу. En temps de crise, il faut parler avec quelqu'un qui a déjà expérimenté Dieu parce qu'il pourra te donner une bonne orientation. Когда у тебя кризис, ты должен говорить с человеком, который уже экспериментирует с Богом, он может тебе давать хорошее направление. Les Abiatars ont les solutions de Dieu pour nos problèmes. Авиафары, они имеют Божье решение для наших проблем. Ne considère jamais le sacrificateur, l'homme de Dieu, comme ton ami, comme ton mari, comme ton frère. Ne le considère jamais comme cela. Il faut le considérer comme quelqu'un que Dieu a placé devant nous pour notre solution. Ты никогда не должен принимать священник или Божий человек, как твой друг, как твой муж, как твой брат, как твой друг. Ты должен всегда на него смотреть, как Божий человек, который Бог passé перед тобой. Même si tu dors avec lui, fais attention. Даже если ты спишь вниз, ты должен быть очень внимательным. C'est l'homme de Dieu. Это Божий человек. Vous pouvez dormir ensemble quand il faut le parler. Attention, n'oublie jamais qu'il est un homme de Dieu. Он может быть твой муж, вы живете вместе, не забудь, это Божий человек. On ne s'habitue jamais avec le sacré. Никогда не надо привыкаться с то, что священник. Vous pouvez, mes bien-aimés, détruire le sacré vous-même. Вы сам можете разрушать то, что священник. Ne faites jamais la camaraderie, mes bien-aimés, avec quelqu'un qui détient la solution à vos problèmes. Вы не должны смотреть как друга человек, который имеет решение от ваших проблем. Vous allez vous-même annuler vos solutions dans sa bouche. Вы сам аннулируете ваше решение в его уста. Ne restez jamais, ne soyez jamais accompagné de personnes qui parlent mal de votre sacrificateur. Вы никогда не должны быть с людьми, которые плохо говорят о вашем священнике. Parce que la parole de Dieu dans sa bouche ne sera plus solution pour vous. Потому что слово Божье, которое будете в уста, не будет решением для вас. En temps de crise, Когда у вас кризис, David était homme selon le cœur de Dieu. Давид был муж Il a согласно Божьей воле. reconnu la place de l'homme de Dieu. Он признал место Божьего Et человека. c'est l'homme de Dieu qui l'a orienté pour atteindre sa solution. Это Божий человек, который его направил, чтобы он имел свое решение. Dans les temps de crise, Когда трудно, кризис, va répondre ton cœur devant l'homme de Dieu. ты должен идти перед Божьим человеком, En открывать твое toute сердце. sincérité. Ты должен говорить с искренностью. Tu peux mettre Dieu à l'épreuve. Ты можешь таким образом Tu dis, испытать homme Бога. de Dieu, Ты сказал, Божий je человек, viens déposer cette offrande à tes pieds. я прикажу и отдаю это пожертвование в твои руки. Dis une parole pour moi. Скажи только одно слово для меня. Est-ce que quelqu'un est avec moi? Кто-то со мной?
Donc Dieu permet parfois les crises Bog inoda pazosho pour prikrizi voir prikodi. notre attitude envers l'homme que Dieu a déposé devant nous. Shobi vidit nash atnashen pered ludi katur bog pasta pered nami. Troisième attitude, Treti secret dans les temps difficiles, kada trur nos trajer cherche moment la volonté de Dieu. ti doje iskat vole boje. Au verset 8, Vosmo istik na pisa la na. Bible dit David consulta l'Éternel. Et tout na pisa na sho David pasha pered bogam. Il a demandé à Dieu, est-ce que je dois poursuivre mes adversaires? On skazal bog dojine dagnyat ikilinyet. Il a cherché la volonté de Dieu. On iskal rasile de bog Le vole boje. troisième point cherche la volonté de Dieu en temps de crise. Treti punct tiv sig da doje iskat boje vole Dieu- kado te crisis. Dieu a dit à David, poursuis. Bog skazal David presle de. Vous savez, en temps de crise, Vous avez kado te crisis. la chair parle. O tibia tela gavari La plot chair te gavari. dira, tu ne mérites pas cette honte. Plot gavari sho tibia ni nuja eta sida. Avec tout ce que tu as fait pour l'homme de Dieu, Zato sho tizdila boje tu ne chele. mérites pas ça. Ti ni moti eta Il ni ne da peut pas te so. parler comme ça devant les gens. On ni moje stabo ta krasga perde ludmi. En temps de crise, la chair réclame. E kada crisis plot gavari. Il te demande de quitter l'église. On ga sho vuiti ster ko boje Ici, il n'y a pas de solution, il faut aller ailleurs. Zesne ti reshene div drugo En mesta. temps de crise, Kada crisis la chair nous combat. plot gavari ti La dit chair protinas. réclame ses désirs. Plot process vaevo. En temps de crise, Kada crisis la chair veut nous éloigner de la face de Dieu. plot kote sho mo ushle at litso boje. Mais David, en temps de crise, No David va a vraiment crisis. cherché la volonté de Dieu. On iskal boje vole. La chair veut toujours nous désorienter. Plot kote tosho mo mu Mais si nous sommes dezerantiran. attachés à Dieu, No yesile mo bogam. il va nous dire ce que nous devons faire. On am skaj sho nam dojen direct. 4. Четвертый. En temps de crise, Во время кризиса sépare-toi des mauvaises compagnies. ты должен оставить люди, которые нехорошее поведение. Ils vont Команда. tuer ta foi. Они убьют твою веру. Regarde au verset 9 Смотри, 9 стих jusqu'au verset 10. до 10. Je ne sais pas si chez vous c'est la même chose. Я не знаю, если у вас то же самое. David il se mit en marche, И Давид пошел, lui et 600 hommes qui étaient avec lui. сам и 600 мужей, которые были с ним. Vous voyez, ici ils sont combien? 600. Здесь сколько их? 600. Ils arrivèrent au taureau de Bessor, Они пришли к потоку Восор, où s'arrêtèrent ceux qui restaient en arrière. у оставшие там. David continuait la poursuite avec 400 hommes. Ça veut dire 200 sont restés. Давид сам пошел дальше с 400, 200 остались. Est-ce que vous avez compris? Вы поняли? Là, il y a 400 hommes. Было 400 La теперь. Bible ajoute 200 hommes s'arrêtèrent trop fatigués. И Библия говорит, что 200 же человек остановились, потому что они были сильно уставшие. Ça veut dire que Это означает, 200 sont restés. 200 остались. Et avec le peu qui est resté, Те, которые остались, il a poursuivi они преследовали. et il a délivré И он les забрал familles qui étaient emportées. все семьи, которые амалитяне забрали. Ça veut dire quoi? Что означает? En temps difficile, Когда трудный момент, ils sont 600. их 600, Ils veulent commencer à engager la bataille. они хотят начинать еще воевать. Au milieu d'eux, il y avait les gens qui le décourageaient. Среди них были люди, которые David a dit, их ah, non, разочаровали. non, vous restez là. Давид сказал, нет, я вас Il a оставляю. continué encore. Он продолжал. Arrivé quelque part, И на какое-то donc il место, disait, David, est-ce qu'on peut pas laisser ça? другие Ça говорят, что fait rien. Давид, мы не Bon, можем tu n'as оставить, pas мы tort. понял, ты не виноват. David a dit, vous, Restez restez ici. Il a continué avec le peu. Он пошел, все оставшие. En temps difficile, В трудный момент, si tu ne choisis pas les meilleurs amis, если ты не выберешь Ils vont détruire лучший ta foi. друг, они разрушат твою веру. ils vont te dire, quittons l'église. Они тебе скажут, давай выйдем с церкви. Ici, il n'y a pas de solution alors. Здесь нет решения, пойдем в другое место. Mais David a su s'éloigner des gens qui le décourageaient. Давид здесь понял, как надо было оставить люди, которые его En temps разочаровали. difficile, il y a beaucoup de conseillers И когда у тебя трудный момент, есть много pour советников, troubler ta foi. чтобы касать твою веру. Vous vous souvenez encore Вы вспоминаете? quand il est venu pour combattre Goliath? И когда он пришел, чтобы воевать с Il a Голиафом, demandé à ses frères, он попросил своего qu'est-ce qu'on брата, donnera à celui qui va tuer Goliath? что отдам человек, который бьет Голиафа. Les gens disent, non, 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 toi tu es orgueilleux. Tu es Люди orgueilleux. сказали, ты что, такой высокомерный? David les a quittés. Давид ушел, Il их est allé оставил. encore demander à d'autres Он personnes. пошел к другим людям Qu'est-ce спрашивать. qu'on fera à celui qui va tuer Что Goliath? будет делать, что дадут человеку, который бьет Ce Голиафа? sont ses grands frères qui voulaient le décourager. Это его братья, которые его En temps разочаровали. de crise, Когда кризис у si tu ne тебя, choisis plus, fais pas la sélection des amis, если ты не выберешь люди, которые будут ils твои vont te друзья, décourager. они Tu ne разочаруют vas тебя. plus aimer Dieu. И ты никогда больше Les любить faux Бога. amis vont commencer à te dire, Будет плохие люди, друзья, которые будут Attention. говорить. Осторожно. dans ce monde,
Vitamir, Tout le monde souffre. все страдают. Il y a des choses Есть qui вещи, n'ont pas de solution. которые нет решения. non, mais bien Не, возлюбим. Dieu a toutes les solutions. Бог имеет все решения. Jésus allait de lieu en lieu pour faire du bien. Иисус ходил от места к Pour месту, délivrer чтобы les благословить, captifs. чтобы исцелять, чтобы Je dis освободить. à quelqu'un, n'aie pas peur. Я кому-то говорю, что не беспокойся, не problème ne va бойся. pas te tuer. Это проблема не убьет тебя. Chaque problème a une solution en Jésus. Каждый проблем имеет решение в Иисусе. Et pour terminer, Чтобы закончить, l'unité, rechercher l'unité. вы всегда должны искать единство. Chers bien-aimés, Возлюбленные, David n'était pas allé seul pour combattre. Давид не пошел сам, чтобы воевать. Il y avait des gens qui l'entouraient et qui Yep. l'ont accompagné. Есть люди, которые были с ним, которые его сопровождали. Une église divisée ne pourra pas voir la gloire de Dieu. Церковь, которая разделяется, оно никогда не будет победить. Une famille divisée ne peut pas voir la gloire de Dieu. Семья, которая разорвана, оно не будет, не увидит победу. Église, Церковь, quand l'un de nous est en train de souffrir, когда один из нас страдает, si nous voulons voir la gloire, если мы хотим видеть nous славу, devons l'entourer. мы должны быть вокруг него. La Bible dit si un peut chasser 1000, 10 peuvent chasser 10 000. Библия говорит, что если один может выгонять тысячи, другие может 10 тысяч. La Bible dit les projets échouent parce que celui qui décide est seul. Библия говорит, что проект не имеет успеха, потому что человек, который принимает решение один. Au commencement, il a dit il n'est pas bon que l'homme soit seul. Вначале он сказал, это нехорошо быть человек быть одному. La Bible dit si deux s'assemblent pour demander, Dieu va les exaucer. Библия говорит, что если два будут вместе попросить у Бога, Бог ответит. Ça veut dire si vous êtes un, Dieu ne va pas accepter. Это значит, что если ты один, Бог не ответит. Le jour de la Pentecôte, Dieu a répandu son esprit parce qu'ils étaient restés ensemble unis. Quand Dieu a vu l'unité, il a répandu sa présence. Когда пришел Духа Святого в этот день, они были вместе в единстве. Бог увидел это единство, Он пришел к ним. Église, si nous voulons que Dieu descende tous les jours, quand l'un de nous ne se fait plus voir à l'église, nous devons aller le chercher. Nous devons être un. Церковь, если мы хотим, чтобы Бог постоянно нас посещал, когда мы видим у нас среди нас кто-то нету, мы должны звонить ему, узнать Nous ne как. devons pas dire c'est le problème de pasteur, non. Мы не должны сказать, это проблема пастора, Le пусть problème de позвонит. pasteur, c'est la chair. Проблема пастора, это здесь давать Le слово. problème de suivi, ce sont les brebis. Это мы должны следить за теми, которые приходят. La femme samaritaine, quand elle a rencontré Jésus, Женщина из Самаритян, когда она встречается с elle a Иисусом, laissé Jésus à la chair et elle est allée prendre les gens. Elle a emmené à l'église. она оставила Иисуса, она пошла искать людей и привела людей к Église, Иисусу. c'est notre devoir, c'est notre Церковь, travail. это наша работа, это наша обязанность. Nous devons aller prendre les familles et emmener à Jésus. Мы должны пойти взять семьи и привести Nous к devons Иисусу. veiller sur l'unité de l'église. Мы должны все сделать, чтобы было единство в церкви. Si nous commençons à être divisés, chacun dans son coin, Dieu ne descendra jamais. Если мы будем каждый в своем углу, каждый налево, Бог никогда не придет. Il y a des actes aussi à poser pour appeler la gloire de Dieu. C'est des agapés de temps en temps pour renforcer l'unité à l'église. Есть вещи, которые мы должны провоцировать Божье присутствие в церкви. Это агапе. Время от времени собираться, кушать вместе. Quelqu'un est malade, tous nous gênons, nous laissons tout pour lui, nous concentrons dans le jeûne seulement pour cette famille, pour que cette famille voie la gloire de Dieu. Если кто-то болеет, мы оставляем все наши вещи, мы все вместе берем пост, и мы постимся, чтобы они увидели славу Божию. Comment nous pouvons venir prêcher, par exemple, la richesse au moment où l'un de nous est malade? Как мы можем прийти здесь говорить о преуспевании, если кто-то из нас болен? Comment pouvons-nous prêcher la sanctification au moment où le problème qui nous concerne, ce n'est pas la sanctification? И как мы можем прийти говорить о святости, если проблема, которая нам нужна, это не святость? Quand l'un de nous souffre, la Bible dit celui qui souffre a droit à la compassion de ses frères. И Библия говорит, что если кто-то страдает, кто, который страдает, ему нужно сострадание от своего братья. Église, posons des actes d'amour. Церковь, мы должны делать знаки любви. Nous devons voir des jours spéciaux où nous posons des actes. C'est les jours des cadeaux. Nous venons seulement, tu fais le cadeau à la personne que tu n'as jamais fait. Мы должны такой день, мы должны подарить друзья. Приходим кому-то делать подарок человеку, который Quand никогда не Dieu видел. a remarqué l'amour le jour de la Pentecôte, il est descendu. И когда Бог увидел во время Пентекоста, когда у них была любовь, единство, Он пришел. C'est quand Dieu a remarqué l'unité qu'il fait des choses extraordinaires. И когда Бог видит единство среди вас, Он приходит творить дела. Jésus n'envoyait pas les disciples chacun dans son coin, mais il les envoyait deux à deux. Иисус посылает свои ученики не по одному, но два всегда. Et la Bible dit deux valent mieux que un. Библия говорит, что два лучше, чем одного. Nous avons besoin de l'unité dans notre famille, besoin de l'unité à l'église. Нам нужно единство в нашей семье, нам нужно единство в нашей церкви. L'église, Dieu m'envoie aujourd'hui comme prophète pour dire recherchons l'unité dans les familles, rassemblons les familles, allons dans les maisons, comme reprenons le travail en main.
церковь, Бог не сегодня посылает как пророк, что вам сказать, мы должны искать единство в нашей семье. Искать единство среди семьи, чтобы их делать вместе. Nous ne devons pas dire non. Nous, chez nous, les gens viennent plus le dimanche. Non, ce n'est pas bon. Мы не должны сказать, что нет, к нам люди больше приходят в воскресенье. Нет, Ça это doit nous faire хорошо. mal quand nous remarquons que Jules Maria n'est pas là. И должны нам было плохо, когда мы смотрим, что Quand nous такой remarquons человек que нет. Julia n'est pas là. Que Julia не Nous пришла. devons les rechercher. Мы должны звонить, узнать, C'est почему не notre было. travail, ce n'est pas le travail de l'homme de Dieu. Это L'homme de наша Dieu, c'est la работа. Bible. Но это наша работа, это не работа Божий человек, его работа это Библия. L'homme de Dieu doit se concentrer à lire la Bible. Он должен полностью быть концентрирован только читать Писание. Le temps est arrivé, Église, Время пришло où nous церковь, devons nous lever pour l'unité. когда мы должны вставать Où для nous devons dire единства. allons maintenant dans les maisons. Когда мы должны сказать, давай идем в дома. Où nous devons faire les tracts, allons dans les marchés. Когда мы начинаем Dans les писать, начинаем supermarchés. делать рекламу, Le евангелизировать. temps est arrivé Время пришло. où l'église doit se lever. Когда церковь должна Où вставать. l'église doit se dire nous sommes un. Когда церковь должна сказать, мы едины. Non, mais élevés, nous sommes à la fin. Мы уже в конце. Nous fermons nos Bibles. Мы закрываем наши Библии. Regarde dans ta vie. Смотри в твою жизнь. Tu as traversé des moments difficiles. Ты прошел через трудные Et времена. Dieu m'a envoyé avec cette parole pour te fortifier. Бог мне отправил это слово, чтобы тебя укрепить. Tu étais au bout. Ты был в конце уже. Tu voulais déjà certainement prendre une mauvaise décision. Может, ты хотел уже взять плохое решение. Et Dieu m'a envoyé seulement pour toi. Бог мне отправил только для тебя. Commence à lui dire merci. Начинай ему говорить спасибо. Tu devais prendre la mauvaise décision. Dieu m'a envoyé te dire attends. Ты хотел брать плохое решение, baisse Бог pas tes мне mains. сказал. Сказал, не Ne te разочаруй. décourage pas. Не разочаруйся. Je suis sur le point de faire quelque chose qui va t'étonner. Я скоро сделаю такое великое дело, которое тебя удивит. Parle à Dieu maintenant. Проговори с Богом. Si tu reconnais que Dieu t'a parlé, tu auras des mots à dire à Dieu. Если ты признаешь, что Бог сегодня проговорил в твоем сердце, у тебя будут эти слова, которые надо сказать перед Богом. Si tu pleurais pour ton frère, ton fils, ta fille, tu auras maintenant des mots à dire à Dieu. Если ты плакал для твоего сына, для твоего дочка, для твоего брата, у тебя будут эти слова, которые надо произнести перед Богом. Commence à parler au Seigneur. Начинай говорить Que перед tout le Богом. monde parle. Чтобы каждый говорил. Tout le monde parle. Чтобы все говорили. Tu es dans cette église en ce moment, parle à Dieu. Ты в церковь в это время сейчас. Tu as la Говори Богом. technique, tu es en train d'interpréter, tout le monde parle pour son cas. Все говорят Богу, говорит спасибо. Даже ты переводчик, ты должен говорить, о Господь, я благодарю Тебя. Спасибо тебе, мой Бог. Спасибо, папочка. Спасибо за любовь Твою. Спасибо за мир Твой. Спасибо за Слово Твое. Спасибо, мой Бог, мой царь, ты молчащий Бог. О, спасибо, папочка. Мы благодарим Тебя. Мы благодарим, Господь, за это Слово. Ты послал, Ты отдал это Слово, Господь. О, благодарим Тебя. Windepaka suta raba kola banda raba sonta baba. Oh rikaba baraba sonto roboko. Ribebebebebe rabando raba kora banda. Ribebebebebe raba sonto roboko riabanda rababa. Eh, shota baba raba karabaka. Libakaba. Oh Dieu, Dieu, viens essuyer les larmes. Viens guérir, viens sauver, О, éternel приди, Père. спаси, Бог. Viens sauver, Приди, éternel. спаси, Господь. Descends et délivre О, ton приди, peuple. Господь, освободи твой Descends народ. et agis, Приди Seigneur. и действуй, Боже. Hey, papa. О, Папа. Seigneur, si tu n'as pas vu leurs larmes, remarque Господь, mes larmes если ты не aujourd'hui. увидишь наши следы, смотри наши следы сегодня. Si tu n'as pas vu les larmes de ton enfant, remarque mes larmes Если ты aujourd'hui. увидишь слезы твоего ребенка, смотри на Éternel, мои touche слезы. et change les Господь, vies. коснись и измени жизнь. Délivre tes enfants, Père éternel. Освободи твои детей, Des maladies Отец. dites incurables, oh За Dieu. болезни, которые говорят, что Des maladies неизлечимы. incurables, Болезни, Éternel. которые неизлечимы. Délivre ton peuple, mon Освободи Dieu, mon твой народ, roi. мой Бог, мой царь. Agis, Père, Действуй, Отец. afin que nous témoignions ton nom, Чтобы мы могли Jésus. свидетельствовать Твое имя. Agis, Jésus. Действуй, Иисус. Agis, Действуй, Jésus. Иисус. Éternel, nous avons besoin de toi. Господь, мы нуждаемся в Тебе. Éternel, nous avons besoin de toi. Господь, Jésus. мы нуждаемся в Тебе. Éternel, nous avons besoin de toi. Господь, мы нуждаемся в Тебе. Jésus, viens. Иисус, приди. Jésus, viens. Иисус, приди. Jésus, viens. Иисус, приди. Hey, mon Dieu, mon roi. О, мой Бог.
bok moitsa. Jésus viens, Jésus Isus viens, pridi, Jésus viens, pridi Isus. Jésus viens, Pridi Isus. Jésus viens. Isus pridi, Isus pridi. Manifeste-toi, Oh, pridi Gaspard. manifeste-toi. Mwikate mvidi Tu tibia. as dit, je ne vous abandonnerai jamais. Jiskazaji yavam nikadania Papa, nous stable. voulons te voir. Papa mwikate mvidi tibia. Papa, nous voulons te voir Papa dans nos mwikate vies. mvidi tibia Nous pridi. voulons te voir dans nos familles. Oh, vnashe semi. Nous voulons te voir dans nos santé. Père. Oh, vnashe zarovia. descend, Isus Jésus pridi. descend. Pridi Isus. Jésus descend, Jésus Isus pridi, descend. Isus pridi. Jésus, nous avons besoin de toi. Isus munujanta Jésus, tibia. nous avons besoin de toi. Isus munujanta Hey. tibia. Si l'Esprit te demande de dormir par terre, n'hésite pas. Yesi duk pa bouger tibia Si posa la l'Esprit te jista na demande de palo. te mettre à genoux, n'hésite pas. Yesi duk pa bouger tibia but na Fais ce kalemi que ti moje l'Esprit te tira. demande, parle à Dieu. Tosho duk gavari tibia gavari Verse boga. tes larmes, parle à Dieu. Ti moje plaka peret boga gavari Il est mo. là pour On sauver. zdje shobis pasti. Il est là pour toucher. On zdje shobi kasnot. Il est là pour guérir. On zdje shobi sili. Tu as longtemps pleuré dans le secret. Ti Pleure dans sa présence. plaču prijevo Pleure dans prisuse. sa présence. Plaču v prisuse. Dis Seigneur, sauve-moi. Skaži Gospodi spasi Seigneur, mnja. sauve-moi. Gospod spasi mnja. Hey, mon Dieu, mon roi. O Mon moj Dieu, Bog, mon moj roi. car, o moj Bog, moj Mon car. Dieu, mon roi. Oh, Mon mon Dieu, Bog, mon mon roi. tsar. Mon Dieu, mon Moj roi. Bog, moj car. Hey, Oh, moj Bog, yakabara, moj car. bondorobo, santa O baraba. kaya bara broboko. Bringondorobo, Ke santa rabakara baraba, broboko broko, sodoro shaka brabaka baraba. sedere. Bringo Re kaya rabandaria, baba bala broboko broko, sodoro taraba, braba. sonto rababa. Re kaya mama bala Leda bro. ya kambondorio, Oh, rabaka porianda raba, sedere, santa rababa bababa. sedere. Ina karia, Do broko, sakaya saka. babara broboko Reke soto koro bandario, baraba. ko santa. Roko ya mama Briko bala bandario, broboko ko soto santa. baraba. Re tarabarabara, broko santa. Bre porianda rabara, broko santa. Bre poria barabara, broko santa. Robo bobo bobo raba shite rebe kereba. Raka bandarie ke bandaraba sonto roba. Rimba shakara barababa. Rimba shakara barababa. Reke bandaraba sonto roba. Reke bandaraba sonko roba. Reke bandaraba sonko roba. Oh shito ya baraba. Reke pata ya rababa. Broko pata ya rababa. Yundaraba shete rabaraba ko. Rika bandaraba raba koria baraka. Rondo robo santa brieke rebeba. Broko takaraba daraba raba raba. Roko toko robo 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 robo. Rika takaraba raba. Re santa ba. Re santa raba. Re santa raba raba. Brindo raba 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 raba. Roko toko raba raba raba. Rete rebe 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 santa raba. Brika baraba. Soto raba raba. Briko raba raba. Soto raba raba raba. Reke rebe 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 rebe. Shito baraba raba raba. Reke teke rebe rebe rebe. Reke teke rebe rebe rebe. Zukata kabaraba. Roko tabaraba. Re santa raba raba. Santa raba. Reke baya karabandara. Shuka baraba. Reke bandara baraba raba. Santa raba. Reke baraba. Hey! Yakabaraka. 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 Rembarambo sondoro brabaka. Reka ya barabo. Heshika ya baba. Oh kaya bara. Oh ramaka ya baba. Sokora baraba. Éternel, agis dans la vie de tes enfants, Père. Dieu se vous gise Agis dans la vie de tes enfants, Dieu mon se vous Père. gise toi édité. Agis dans la vie de Dieu tes se vous enfants, gise mon Dieu Père. toi édité. Agis, mon Dieu se vous Père. Agis, mon Père. Dieu se Viens gaspard. essuyer les Dieu se larmes. Isus. Viens essuyer les Isus larmes. Dieu. Viens essuyer les Isus larmes. Dieu. Viens essuyer les larmes. Gaspard prie Viens Dieu essuyer sur les Dieu. larmes. Ubiri slose. Console ton peuple. Ubiri Gaspard. Rakaba. Oh kaya barabo sodoro barabara. Roboko ya baraboko. Reka ya baraboko. Qui accomplit des choses Bo impossibles. katorti dia Nous veliki voulons dila. témoigner ton nom. Mwikatim sivdiza Nous toi voulons imia. témoigner ta Mwidosh faveur. katim sivdiza toi imia. Zobarabakara. Robaka ya barabo. Dieu qui Bon. appelle les prophètes. Bo kator Tu prizivai connais proroki. son parcours. Bo kator znai tvoj pro. Souviens-toi. Spomni. Souviens-toi Spomni. de ton Abiatar. Za tvoj apiator. Souviens-toi. Spomni. Eh, Jésus. Ko Isus. Brikabara. Tora baraba senerebo. Reka ya barabro boko sonoro baka ya babarabro. Ke ya barabro boko sonoro Baraba Santaba. Briko Baba
Santaba. Rikoba Santaba. Hey, gardez silence. Tika, Gardez silence. tika, Cher bien-aimé, vasulube. je veux faire ce que le cœur me demande de faire. Я буду делать то, что сердце мне говорит делать. Tu prends ton offrande. Tu Теперь pries твое pour ça. пожертвование. Quand on nous apporte déjà le panier, Когда мы привезем здесь, чтобы подать tu prends ton пожертвование, offrande et tu parles à ton offrande. ты возьму твое пожертвование, ты поговори твое пожертвование. Tu réalises que c'est une offrande d'action de grâce que tu fais. И ты должен представить себе, это для знак благодарить Бог ты делаешь. Je veux dire à quelqu'un dans la salle, Я кому-то хочу сказать в этой ne зале, te déplace pas. ты не должен ходить, Ne fuis pas la ville. не убегать с города. Tu as la décision d'aller loin de cette ville. У тебя есть решение убегать от этого Ainsi города. par l'Éternel, ce n'est pas encore le moment. Бог говорит, это еще не время. Attention, ce n'est pas encore le moment. Внимание, это еще не время. Ce n'est pas encore le moment. Это еще не время. Shaba Indoria Kabara Santa. Pendant que je parle, je sens cette personne pleurer dans son cœur. Пока я говорю, я чувствую, этого человека плачет в своем Tu сердце. avais vraiment envie de quitter, d'aller loin У тебя des hommes. было желание идти далеко от людей. L'échec ne doit pas te déplacer. N'aie pas peur. Разочарование не должен тебе здесь, что ты убежал, не Je suis avec беспокоиться. toi. Je Я suis с avec тобой. Je suis avec toi. Я с тобой. Je suis avec toi. Я с тобой. Jésus. Иисус. Jésus. Иисус. Regarde l'offrande de ton enfant aujourd'hui. Смотри, пожертвование твоего ребенка сегодня. C'est une offrande d'action de grâce. Это пожертвование, знак благодарения. Regarde cette offrande Смотри это пожертвование. et fais quelque chose dans sa vie. И что-то сделай в своей жизни, в его жизни. Fais quelque chose dans sa santé. Господь, что-то сделай в его здоровье. Montre-toi aujourd'hui. Откроется сегодня. Accomplis tes œuvres. Сделай, твори твои дела. Honneur et gloire à toi. Слава и почитание тебе. Oh Dieu, mon roi. О, Господь мой царь. Jésus. Иисус. Jésus. Иисус. Essuie les larmes de tes enfants. Убери слезенка твоего детей. Manifeste ton amour. Господь, покажи твою любовь. Tu sens comme si tu as tout perdu. Ты чувствуешь, как ты все потерял. Tu sens comme si tu as perdu tout ton temps. Ты чувствуешь, как ты потерял все твое время. Dieu te dit, ce n'est pas fini. Бог говорит тебе, он еще не закончен. J'ai encore des choses à faire avec toi. Я еще имею много вещей, которые надо творить с тобой. J'ai encore des choses à faire. Я еще имею много вещей, которые надо Il y a делать. une femme en Seigneur. Есть одна женщина, это место. Son mari est trop saoulant. Его муж пьет много. Ça te fait mal. Тебе Ton mari трудно. est trop saoulant. Муж пьет много. Et quand il prend sa boisson, Et il te quand dispose. Он пьет, тебе плохо от Ça этого. te fait mal. Тебе плохо от этого. L'Éternel se lève pour toi. Бог поднимается для тебя. Il ne veut pas aimer le Seigneur comme toi. Он не может любить Бога, как ты. Et l'Éternel va te défendre. Но Бог будет защищать тебя. L'Éternel va te défendre. Бог будет защищать тебя. Lève-toi, donne ton offrande et rends grâce à Dieu. Подними тебя и принеси твое пожертвование и благодари Господа. Иисус. Аллилуйя. О, Господь, спасибо тебе. Аллилуйя. Кира проштидея. Аллилуйя. Аллилуйя. Ким проштила фрадага бореберебере. Аллилуйя, Господь Иисус. Аллилуйя, Сеньор Иисус. Аллилуйя. Послушай, возможно, ты не приготовил пожертвование, но ты можешь дать Богу обещание. Peut-être tu n'as pas préparé Ты можешь l'offrande, mais дать tu peux donner Богу une promesse à обещание. Dieu. На самом деле, я Tu peux не promettre à знаю, Dieu. как все это будет идти, но ты можешь дать Богу обещание. Господь, если не принес пожертвование, но я обещаю тебе, Боже, на самом деле, Je я sais pas услышал comment ça va слово aller. сегодня.
Je ne sais pas comment ça No, va aller, mais ya tu peux bishayu promettre. tibe Gaspard. Tu dis, Seigneur, je te promets, Ya prinsu tibe takoisumu. Ya je vais bishayu t'amener kaki. une telle somme. Je ne sais pas quelle somme. No, ti vazi prosta beshani bogu. Ti Prends boje- juste une promesse Što vi eta pour slova Dieu, za zapečatlit eta slova. Što bi ti prosta eta slova zapečatlit для себя. pour prendre cette parole pour toi. Господь, мы благодарим Тебя Seigneur, nous te remercions за это слово. pour cette parole. Спасибо Тебе, Иисус, что Merci, Ты Jésus. знаешь Parce que tu свою connais, церковь, Ты знаешь, connais что ton мы église. проходим. tu connais au travers de quoi nous И Ты passons. знаешь, что каждый из нас, через что каждый из нас проходит. Tu sais au travers de quoi chacun d'entre nous passe. Но, Господь, Ты всегда даешь слово, Seigneur, tu donnes toujours une parole как выход из любой тупиковой ситуации. comme une sortie quand il n'y a plus d'issue. Господь Бог, Ты всегда даешь слово свое. Seigneur Dieu, tu donnes toujours ta parole. В начале было слово. Au commencement était la parole. Господь всегда есть слово. Seigneur, il y a toujours la parole. Мы благодарим, Nous te remercions что сегодня, Господь, qu'aujourd'hui, Ты вспомнил о нас. tu t'es rappelé de nous. Ты увидел нас. Tu nous as vus. Ты увидел слезы народа. Tu as vu les larmes de ton Ты peuple. увидел страдания народа. Tu as vu les souffrances de ton Ты peuple. увидел, услышал вопли народа. Tu as écouté, tu as entendu les cris de ton peuple. И, Господь, Et Seigneur, Ты послал слово. tu as envoyé la Ты parole. послал своего служителя, Tu as envoyé Господь, ton serviteur со avec cette словом parole. для нас. Avec cette parole pour nous. Мы благодарим Тебя, Nous te Господь, remercions, Seigneur, за это слово. pour cette И parole. мы благодарим, Господь, Et nous remercions, за Seigneur, послушание Твоего du служителя. fait que ton serviteur a délivré ce que tu as mis dans son cœur. Он был послушен Тебе. Il a écouté ce que tu lui as demandé de И faire. он высвободил то слово, которое нужно было высвободить. Et il a déclaré cette la parole qu'il fallait Мы говорим déclarer. спасибо Тебе, Nous te Господь. disons merci, Seigneur. Мы благословляем имя Твое. Nous bénissons ton nom. Мы благословляем друг Nous друга. bénissons les uns les Мы autres. благословляем церковь. Nous bénissons И мы l'Église. принимаем это слово Et nous recevons cette parole для нас. pour nous. Но как доброе сердце Давида, Господь, Comme le bon cœur de David. мы Seigneur. берем это слово также для всех остальных, которых нет с нами Nous сегодня. prenons également cette parole pour les autres qui ne sont pas là aujourd'hui avec nous. Господь Бог, Seigneur Dieu, мы примем это слово, и мы с ними делимся этим словом в духе, et nous prenons cette parole et nous la partageons en esprit avec les autres. чтобы они также имели часть, Et qu'eux ils puissent également avoir une partie. чтобы они также были Et благословены, qu'ils puissent être également bénis. чтобы они также имели прорыв, Et qu'ils puissent également avoir un succès. чтобы они также знали, Et qu'ils sachent aussi как вести себя comment se comporter в трудных dans ситуациях. des moments difficiles. Да, Господь, Oui, Seigneur, трудные ситуации будут, il y aura des moments difficiles, но Ты учишь mais нас, tu nous enseignes как вести себя. comment se comporter. Потому что когда мы слушаем Твое Слово, Parce que quand nous écoutons ta parole, когда мы исполняем то, что там написано, quand nous mettons en application ce qui est écrit là-bas, когда мы берем эти принципы, et quand nous prenons ces когда мы principes, употребляем их, et quand nous les utilisons, Ты выводишь et нас tu nous fais sortir из любой de пустыни. n'importe quel désert. Кто это? Qui est celui-là? Кто выходит из пустыни? Qui est celui-là qui sort du désert? Это тот, Et c'est celui-là. который упирается Et c'est celui-là qui met son espoir, на своего возлюбленного. qui prend l'appui sur son bien-aimé. Благодарим Тебя, Nous Господь. te remercions, Seigneur. Благодарим Тебя, возлюбленный наш. Nous te remercions, notre bien-aimé. Благодарим Тебя, возлюбленный Христос. Nous t'aimons, nous te remercions, bien-aimé Jésus-Christ. Ты наша любовь. Tu es amour. Ты наша жизнь. Tu es notre vie. Ты наше упование. Tu es notre espérance. Ты наша сила. Tu es notre force, notre Ты puissance. все для нас. Tu es tout pour nous. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Благослови каждого из нас. Bénis chacun d'entre nous. Господь Бог, мы особенно молимся за пастора, за служителя Твоего. Seigneur, nous prions de façon spéciale pour le pasteur, pour ton serviteur. За Твоего слуга. Pour ton serviteur. Господи, Твоего помазанника. Seigneur, ton oint, Благослови его. bénis-le. Точно так же, как он поделился словом. De la même façon qu'il a partagé la parole avec nous. Господь Бог, Seigneur Dieu, вспомни также о его нуждах. rappelle-toi de ses besoins. Вспомни также о его сражениях. Rappelle-toi de ses combats. Вспомни также о его врагах,
известный, и он неизвестный врагах его. Rappelle-toi également pour ses ennemis inconnus et connus. Господи, Seigneur, Ты один знаешь. tu es le seul qui connaît. Мы благословляем Его. Nous le bénissons. Мы благословляем Его жизнь. Nous bénissons sa vie. Мы благословляем Его семью. Nous bénissons sa Мы famille. благословляем церковь, которую Он ведет. Nous bénissons l'église Мы qui conduit. молимся за тех людей, которые вокруг Nous Него. prions pour des gens qui sont autour de lui. Господи, Seigneur, за этот ремень, который вокруг Него. De cette ceinture qui est autour de lui. Благослови. Bénis. Пусть это будут верные люди и Et que ce soit des посвященные люди, personnes qui sont fidèles, готовы идти с Ним на qui сражение, sont préparées à aller avec lui dans которые le не скажут, combat. мы устали, мы останемся Et здесь, qui ne diront pas que nous sommes fatigués, nous allons rester ici. которые скажут, мы готовы, мы пойдем с тобой, мы пойдем и дальше с тобой. Et qui diront que nous sommes prêts à partir avec toi, on va aller encore plus loin. Как те, которые сопровождали Руф, Господь, Et comme ceux qui ont Orpha. accompagné Ruth, Orpha, которые говорили, qui ont dit, куда ты пойдешь, я пойду с тобой. où tu iras, nous irons avec toi. Твой Бог будет моим Ton Богом. Dieu sera mon Dieu. О, Господи, Oh Seigneur, дай ему таких людей, donne-lui ce genre de верных personnes, des людей. personnes fidèles. Господи Боже, Seigneur Dieu, также de la même façon, огради его protège-le от лукавых людей. de toutes les personnes malsaines. Храни его Protège-le от лукавых de людей. toutes les personnes malsaines. Благодарим Тебя, Nous Господь. te remercions, Пусть Твое Seigneur. помазание еще больше распространяется в его жизни, Et que ton onction puisse encore se multiplier dans sa в vie, его служении. dans son И ministère. пусть через его жизнь Et qu'au travers de sa vie, тысячи и тысяч людей des milliers et des milliers de personnes будут знать Христа, connaîtront le Seigneur, будут затронуты, qui seront touchés, увидят силу qui Божью, verront la puissance de Dieu, получат восстановление в qui жизни, recevront le rétablissement dans la vie, в семьях, dans les в familles, здоровье. dans la santé, Пусть внутренние раны исцеляются через его et служение. que des blessures intérieures soient guéries au travers de son ministère. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Отец, мы благодарим Ah, Тебя. Père, nous te remercions. Мы благословляем друг Nous друга. bénissons les uns les autres. Господь, храни нас наш пути обратно домой. Seigneur, protège-nous dans le retour à la maison. Храни каждого из нас. Protège chacun d'entre Защита Твоя, nous. Ta protection. охрана Твоя, Господь. Ta protection, Seigneur. Пусть Твои ангелы будут вокруг нас, Que tes anges soient autour de вокруг nous. каждого из нас. Autour de chacun d'entre Пусть, nous. Господь, это помазание, которое мы приняли сегодня, Et que Господь, cette onction que nous avons reçue aujourd'hui, сопровождает нас и дальше. qu'elle puisse nous Пусть сегодня accompagner. ночью, Господь, Et qu'aujourd'hui, la nuit, Боже, Ты будешь продолжать говорить с нами. et que tu vas continuer à nous parler. Пусть сегодня ночью, Господь, Qu'aujourd'hui, Ты dans будешь la продолжать nuit, учить tu нас. continues à nous enseigner. О, Господь, спасибо Oh, Тебе. Seigneur, merci Мы beaucoup. благодарим Nous Тебя. te remercions. Аллилуйя. Alléluia. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Святые, Les народ saints, Божий, le peuple de Dieu, Бог верен. Dieu est fidèle. Amen. Amen. Я благодарен Богу, Et je remercie le Seigneur. что Бог знает свою церковь. Dieu connaît son Église. Он знает нас. Il nous connaît. Он знает тебя лично. Il te connaît personnellement. И Он проведет нас Et il вместе. va nous faire passer au travers. Он ведет нас Et вместе. il nous conduit На ensemble. самом деле, Et bien entendu, никогда не разочаруйся в Боге. jamais ne sois déçu par Dieu. Потому что Он не собирается тебя разочаровать. Parce qu'il ne s'apprête pas à te décevoir. Нет, Non, нет, non, нет. non. Это люди, Ce sont les gens. это обстоятельства, Ce sont les situations, les circonstances которые пытаются тебя разочаровать. qui essaient un peu de te décevoir. И толкают тебя, чтобы ты разочаровался в Боге. Et ils te poussent à ce que tu sois déçu par Dieu. Но Он никогда. Mais lui, jamais. Поэтому будь мудрым, Voilà pourquoi sois sage, будь верным sois fidèle Богу. à Dieu. Очи Господа Les yeux de Dieu, на верных земле. ils regardent sur ceux qui sont fidèles sur la terre. Amen. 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 Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал, до твоего уверования.